하나님 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Бог наш. 저희들 구속하시고 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, за Твои искупления и сделал нас причастниками Церкви Твоей, являющейся телом Твоим. 또한 주님의 뜻을 따라서 이 세상에 살도록 말씀으로 인도하여 주셔서 감사합니다. И благодарим, Господь, что Ты в наше последнее время Ты ведешь нас Словом Твоим, чтобы мы жили по воле Твоей. 저희를 구속하셨을 뿐만 아니라 이 악한 세상 가운데서도 주님의 자녀다운 모습으로 보존하여 주시옵소서. Благодарим, Господь, что Ты искупил нас, но еще, Господь, сохрани нас, чтобы мы жили действительно, как подобает христианам. 주님 오실 때가 가깝다는 사실을 잊지 않도록 일깨워 И дай 주시옵소서. нам всегда бодрствовать, чтобы мы не забывали, что вот уже приближается второе пришествие Господа Иисуса. 우리의 남은 때를 주님의 영광을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. Твою благодать, чтобы в остаток времени мы жили для славы Твоей. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Спасибо Тебе, Господь, что собираешь нас в воскресный день в одном месте здесь. 주님의 말씀을 올바로 이해하고 마음에 새겨서 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 Веди 주시옵소서. нас, Господь, что мы правильно поняли Слово Твое, что мы отложили в своем сердце это Слово и жили в послушании. 이 모스크바 교회를 통해서 주님의 뜻이 나타나고 이루어지도록 역사하여 И 주시옵소서. действуй, Господь, через нашу московскую церковь, чтобы воля Твоя сбылась, она была в действии. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что собираешь нас в воскресные дни в одном месте. 오늘도 저희에게 필요한 말씀과 풍성한 교제를 나누도록 И 도와주시옵소서. помоги нам, Господь, чтобы мы находились в изобилии Слова Твоего, также в изобилии общения. 흩어져 있는 교회 가운데에도 필요한 말씀으로 И 채워주시옵소서. также восполняй Словом Твоим Божьим нужным именно церквям, находящимся в разных местах. 육신적으로도 어려운 시대 가운데에 더욱더 저희들을 지켜주시옵소서. Особенно храни нас, Господь, чтобы в это трудное время мы были физически здоровы также. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 주 예수님의 이름으로 И в 기도드립니다. этот час просим, чтобы Духом Святым, кто руководил нами, во имя Господа Иисуса Христа, возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 다니엘서 11장 32절입니다. Давайте откроем книгу пророка Даниила, 11 глава, 32 стих, страница 877. Даниил, 11 глава, 32 стих. Читаем. «Поступающих нечестиво против завета он привлечет к себе лестью, но люди, чтущие своего Бога, усилятся и будут действовать». 다니엘서는 성경 애언의 백미 최고봉이라고 말할 수 있지요. Говорит, что самым лучшим пророчеством из всех книг Библии является именно книга Даниила. 미래를 애언하시면서 하나님이 이 세상을 통치하신다는 사실을 분명하게 드러내고 있습니다. Пророчествуя о будущем, он явно и четко показывает, что именно Господь правит этим миром. 자, 우리가 읽었던 이 말은 И этот стих прочитан нами сейчас. 훗날 지금 다니엘은 바벨론의 포로로 잡혀 있잖아요. Говорит о будущем. Вот сейчас, на данный момент, Даниил находился в плену, да, в Вавилоне. 그런데 장차 시리아에 안티오쿠스 4세 에피파네스가 와가지고 많은 회방을 할 것이라고 얘기를 하는 겁니다. Но здесь он говорит о том, что придет в будущем, да, вот сирийский царь Епифаний, Антиох IV, и столько он принесет бедствий с собою. 자, 안티오쿠스 에피파네스가 이 세상에 있기도 전에 하신 예언이에요. То есть это пророчество было дано еще до существования, да, Антиоха IV Епифания. 그래서 이 안티오쿠스 4세는 훗날 적그리스도의 그림자입니다. И этот Антиох IV является как бы будущим, да, прообразом Антихриста. 그래서 안티오쿠스가 그 이스라엘의 하나님 신앙을 어지럽혔던 것처럼 А вот так же, как Антиох, да, вот это загрязнил, осквернил веру в Израиле, веру 훗날 Бога. 적그리스도도 그와 같은 행동을 할 거예요. Здесь говорится о том, что и в будущем вот именно Антихрист сыграет такую же роль. 근데 오늘 이제 저희가 살펴보고 싶은 거는 На что мы сегодня должны обратить внимание?
그가 어떻게 악한 행동을 할지라도 Вот как бы он нечестиво не поступал, этот антихрист, 여기 보면은 오직 자기의 하나님을 아는 백성은 강하며 용맹을 발하리라. но здесь написано далее, да, но люди, чтущие своего Бога, усилятся и будут действовать. 그래서 다니엘서 11장, 12장을 중심으로 하나님을 아는 백성의 특징이 무엇인가 이걸 좀 생각해 보려고 И 합니다. поэтому сегодня на основе 11 и 12 глав мы подумаем, да, каковы особенности людей, чтущих Бога. 더할 것이 없잖아요. Тут нечего и добавлять. 여기 하나님을 아는 백성은 강하고 용맹하다는 А 거예요. вот тут написано, что чтущие своего Бога, они усилятся и будут действовать, то есть будут бесстрашными. 세상에 많은 용사가 있을지 몰라도 В этом мире, может быть, действительно есть много таких воинов, 하나님 보시기에 정말로 강하고 용맹한 군사는 하나님을 아는 백성입니다. но в глазах Бога действительно бесстрашные, смелые воины – это те, которые чтут, то есть знают Бога. 우리가 인생을 살면서 이 세상에서 가장 중요한 것이 뭘까요? Но как вы думаете, что является самым важным в нашей жизни? 사람들이 생각하는 것. Как люди рассуждают? 돈이 가장 중요하다고 생각할 거예요. Они считают, что деньги являются самым важным. 어떤 사람은 명예와 권력이 중요하다고 Для 말할 겁니다. кого-то, наверное, важно вот этого честь, авторитет, власть. 어떤 사람은 학문과 지식이 중요하다고 말할 Кто-то 거예요. почитает важным знание, науку. 자, 어떤 사람은 쾌락이 가장 좋은 거라고 말할 수도 있어요. А кто-то может сказать, что развлечения мирские являются самым важным для 어떤 него. 사람은 얼굴이 아름다운 것이 가장 кто-то 중요하지요. 뭐 이런 почитает 생각을 하는 사람도 있겠죠. Важным, наверное, красоту лица свою. Ну, найдутся такие люди. 그런데 성경은 분명하게 말합니다. Но Библия нам явно говорит, 하나님을 아는 것이 가장 중요하다. что чтущий своего Бога, то есть знающий Бога, вот это самое важное. 성경 시작은 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Библия начинается со слов, да, что вначале сотворил Бог небо и землю. 성경은 하나님이 있다는 것을 증명하려고 하지 않습니다. То есть Библия не собирается доказывать, что есть Бог. 하나님이 있다는 것을 선포하는 거예요. Она просто провозглашает, Библия, да, что есть Бог. 하나님을 Провозглашает. 내가 인정하든 인정하지 않든 Независимо от того, буду я признавать Бога или 하나님은 нет, 계실 뿐만 아니라 что Бог не только есть, 천지를 существует, 창조하신 분이죠. но Он же сотворил небо и землю, так ведь? 그리고 이 역사를 통치해 가시는 분이라는 И 거예요. Он также правит этой историей. 그런 관점에서 이 다니엘서를 쭉 기록해서 하나님이 어떻게 세상을 통치하는가를 보여준 거예요. С этой точки зрения Даниил написал эту Библию и показывает, как Бог правит. 그래서 인생은 하나님을 알지 못하면 아무런 문제도 풀리지 않게 돼 있습니다. Наша человеческая жизнь такова, что если мы не будем знать Бога, да, абсолютно не решим никакие проблемы. 어떤 학위를 가지고 수많은 지식을 가지고 있다고 해도 Пусть у тебя будут какие-то докторские звания, да, почетные звания, там научные, будешь много иметь знаний всяких, 하나님을 아는 지식이 없으면 но если нет у тебя знаний или ведения о Боге, 모래 위에 집을 짓는 거예요. то ты подобен человеку, строящему дом на песке. 결국 다 무너지는 겁니다. В итоге все это разрушится. 그래서 인생은 하나님을 가장 먼저 알아야 되는 거예요. Поэтому в нашей жизни, прежде всего, мы должны знать о Боге. 에레미야 성경 여기 잡아두시고 Оставьте закладку, откроем. 에레미야 성경 9장 23절 Книгу 24절입니다. пророка Иеремию, 9 глава, стихи 23-24. 9장 Иеремия, 23절 9 глава, 24절입니다. стихи 23-24, страница 746. 같이 Мы 읽어보겠습니다. будем вместе читать 23-24 стихи. Так говорит Господь: да не хвалится мудрый мудростью своею, да не хвалится сильный силой своею, да не хвалится богатый богатством своим, но хвалящийся хвались тем, что разумеет и знает меня, что я Господь, творящий милость, суд и правду на земле, ибо только это угодно мне, говорит Господь. 지혜로운 자는 그 지혜를 자랑하지 말라. Да не хвалится мудрый мудростью своею. 고린도전서 1장에 Послание Коринфянам 1 главе, 사람이 자기 지혜로 하나님을 알지 못한다 그랬거든요. там написано, что человек не может своей мудростью познать Бога. 사람이 하나님을 알 수 있는 방법은 한 가지입니다. Есть только один способ, как человек может познать Бога. 하나님이 스스로 말씀해 주시는 거예요. То, что сам Господь будет проговаривать 그래서 ему. 계시라고 Мы 합니다. говорим, что это есть откровение 열어서 Божье. 보여주시는 То 거예요. есть Он открывает и показывает. 그것이 이 성경인 거예요. Это есть
Библия. 그래서 지혜를 자랑할 것이 없다. То есть нечего хвалиться мудростью. 용맹도 부자도 자랑할 것이 없다는 Да не 거예요. хвалиться и силой своей, и тем более богатой богатством. 명철하다는 것은 하나님을 아는 거예요. То есть быть мудрым, разумным, это значит знать Бога. 그리고 그 하나님이 인애와 공평과 정직을 땅에 행하는 자인 줄 아는 И 겁니다. знать, что Господь, творящий милость, суд и правду на земле. 이것이 하나님이 기뻐하시는 것이고 이것이 하나님의 말씀이다 그랬어요. Ибо только это благоугодно Богу, говорит Господь. 하나님이 정직하고 공의를 행하신 분이라면 Если действительно Бог праведный, да Он творит правду, Он честен, 이 세상과 인생에 왜 그렇게 많은 문제가 있습니까? отчего же тогда в нашей жизни столько много проблем? 정직한 사람이 왜 그렇게 고난받습니까? Почему именно честный, непорочный человек проходит через такие трудности? 거짓된 사람들이 왜 더 잘 되는 겁니까? Почему лживые люди преуспевают больше? 이렇게 말할 수 Мы 있어요. можем так сказать. 그런데 세상 아직 안 Но 끝났어요. имейте в виду, что мир-то еще не закончился. 하나님이 공의를 행하시는 분이라면 Если действительно Бог творит справедливость, 창조된 이 세상과 인간도 그와 같아야 되는데 то тогда это сотворенный мир и человек то должен как раз уподобиться. 우리가 보는 것은 정반대 Да, 현상이잖아요. вот быть справедливость Божия должна 다른 восторжествовать. 사람을 속이는 사람들이 더 잘 되고 Но мы 있잖아요. видим, что в этом мире все наоборот, и наоборот преуспевают те, которые обманывают других людей. 그런데 그건 한계가 있어요. Но все равно есть предел всему 잠언 этому. 3장에 범사에 기한이 있고 모든 목적이 이룰 때가 있다 Ведь 그랬어요. извините, Екклесиаста 3 главе написано, что всему свое время, и время всякой вещи под небом. 악인의 형통도 잠깐입니다. И вот этот успех у нечестивых тоже временный. 그것도 기한이 있는 На 거예요. это тоже есть срок свой. 우리 인생도 기한이 있는 И в нашей 거잖아요. жизни свое время, 죽고 срок есть. 끝나는 거 아니고요. Но смертью не заканчивается. 이 잘못된 세상도 기한이 있는 И в 거예요. этом неправильном мире тоже будет всегда свой срок. 그래서 예수 그리스도께서 오셔서 Поэтому Иисус Христос пришел, 사람들을 구속하시고 Он искупил людей. 그리고 다시 오셔서 И потом опять придет. 하나님의 정의와 공평이 완전히 실현되는 세상이 올 거다 그 И придет 말이에요. тот мир, когда Господь Бог полностью сотворит, исполнит справедливость и правду свою, суд свой. 죄로 말미암아 타락한 사람과 이 세상을 완전히 회복하시는 것이 하나님의 То есть 계획입니다. в плане Божьем полностью восстановить, да, вот падшего человека из-за своего греха и этот мир падший. 정직한 자가 이 땅에서는 잠시 손해 볼지 몰라도 결국 주님 오시면은 온전한 질서 속에 들어가고 그 사람이 잘 되게 되는 거예요. То есть непорочный человек в этом мире может испытывать какие-то трудности, нести какой-то урон, но когда восстановится Божий мир, придет Господь, да, вот это все восстановится. 호세아 성경 4장입니다. Книга пророка Осии, 호세아 성경 4장 6절입니다. 4 глава, 6 стих. Осия, 4 глава, 6 стих, страница 880. Осия, 4 глава, 6 стих читаем. «Истреблен будет народ мой за недостаток ведения, так как ты отверг ведение, то и я отвергну тебя от священнодействия предо мною. И как ты забыл закон Бога твоего, то и я забуду детей твоих». 왜 이스라엘이 하나님의 심판을 받느냐? Вот почему вот был судим Израиль Богом. 하나님의 선택한 백성인데 하나님에 대한 올바른 지식이 없어요. Это был избранный Божий народ, но не было правильного знания о Боге. 그리고 하나님에 대한 올바른 지식을 버렸어요. И они отвергли это знание о Боге 그래서 правильно. 하나님이 그들을 징계하신 И 겁니다. поэтому Бог наказал их. 그렇지만 하나님은 당신의 선택한 자녀들을 잊지 않아요. Но Бог никогда не забывал своих избранных Божьих детей. 6장 6절입니다. 호세아 성경. Тут же 6 глава 6 стих. Нашли, да? «Ибо я милости хочу, а не жертвы, и боговедения более, нежели всесожжений». 자, 하나님을 아는 것이 가장 첫 번째 자리에 와야 되는 То есть на 거예요. первом месте должно стоять знать Бога. 하나님은 우리가 드리는 제사를 원치 않고 Богу не угодны наши жертвы. 우리가 드리는 번제도
하나님 아는 것보다 앞서지 못하는 거예요. И все сожжения, они не могут играть такую же роль, как знание о Боге. 우리가 하나님을 위해서 무슨 일을 하더라도 Вот что бы мы ни делали для Бога, 하나님을 올바로 아는 것에 기초해서 행해야 되는 но мы 거예요. должны всегда поступать, да, на основании правильного знания о Боге. 그렇지 않으면 하나님은 전혀 기뻐하시지도 받지도 않으시는 거예요. Иначе абсолютно это будет неугодно Богу, и Он не примет наше служение. 이스라엘이 그와 같은 영적인 상태 속에 있었기 И 때문에 поскольку Израиль как раз находился в подобном духовном состоянии, 하나님이 정한 대로 율법에 따라서 날마다 그들이 제사를 ну 드렸지만은 да, как Господь Бог определил, они каждый день приносили жертвы, всесожжения. 이사야 선지자를 통해서 하나님이 말씀하셨죠. Но помните, как через Исаию Господь Бог сказал, 이것이 얼마나 번잡스러운가 번패스러운가. что это как бы мерзость, это уже неугодно мне. 너희가 내 성전 내 마당만 밟고 갈 뿐이다 Что 그랬어요. вы только топчете дворы мои и уходите домой. 하나님은 그거 기뻐하지 않아요. 형식적인 То 것들. есть вот это все формальное Богу не угодно. 하나님은 형식적인 신앙 기뻐하지 않습니다. Также Богу не угодна наша формальная вера. 하나님에 대해서 올바로 알지 못하기 때문에 Поскольку у людей нет правильного боговедения, 이스라엘이 선택된 백성이었을지라도 и несмотря на то, что Израиль был избранным Божьим народом, 그들의 신앙이 형식과 전통에 사로잡힌 но 거예요. просто их вера, да, она пала вот в эту всякие вот формальности, традиции. 하나님께 드리는 제사는 그치지 않았지만 Да, жертвы Богу, они не прекращались. 하나님이 그 제사가 귀하다고 말한 것이 아니라 너희가 내 성전 마당만 밟고 있을 뿐이다 Но 그랬어요. Бог говорит, что больше не нужны ваши всесожжения, они не ценны для меня, вы только приходите и топчете дворы мои. 자, 그래서 하나님과 올바른 관계를 맺는 것이 매우 중요한 거예요. Поэтому в 인생은 нашей жизни очень важно, да, как бы сформировать правильные отношения с Богом. 여기 자기의 하나님을 아는 백성이라고 돼 있습니다. 우리 다니엘서 32절에 11장. 32, в 11 главе 32 стихе написано, что чтущие Бога, то есть знающие Бога, важны 여기 для 보면 Бога. 자기의 하나님 그랬어요. Чтущие своего Бога написано. 자, 이건 개인적인 경험입니다. Если здесь говорится о личном опыте твоем с Богом, 하나님이 계시는데 вы смотрите, Бог есть. 그 하나님이 나의 하나님이냐 물어야 돼요. Но 나의 нужно 하나님. спросить, этот Бог мой Бог? 그 하나님이 나의 구원의 하나님이 되셨느냐고 물어야 되는 Нужно 거예요. спросить, стал ли он Богом моего спасения? 나하고 하나님이 인격적인 관계 속에 있느냐가 중요한 И 겁니다. очень важно, чтобы у меня были личные взаимоотношения с Богом, личностные. То есть, 어떻게? а каким образом? 죄인으로 태어난 우리는 일평생 범죄하고 Ведь 살아갑니다. мы же родились как грешники, да, и всю жизнь живем греша. 죄의 싹은 사망이에요. 심판이 있는 Но 거예요. возмездие за грех – это смерть, то есть есть суд за грех. 죄인에게는 육신적인 죽음이 뒤따라오는 겁니다. То есть за грешником следует вот эта физическая смерть потом. Да? 물론 영적으로 죽은 거예요. То есть уже в духовном плане он мертвый. 아담이 범죄했을 때에 Вот когда Адам согрешил, 자, 선악과를 먹으면 정령 죽으리라 그랬는데 когда скажут, что если ты съешь этот запретный плод, то умрешь. 근데 선악과를 먹었어요. И вот он съел этот запретный 자, плод. 아담과 하가 죽었습니까? Что умерли в тот день Адам и Ева. 먹으면 죽는다 그랬는데 Хотя было сказано, если съедите, умрете. 아니요. 또 아담은 또 930살까지 살았다고 돼 Но 있잖아요. нет, ведь написано, что Адам прожил 930 лет. 그럼 하나님이 왜 죽는다고 А чего же тогда 얘기하셨을까? Бог сказал, что вы умрете в тот день? 에스겔 성경 18장 4절에 보면은 В книге Иезекииля, 18 главе, 4 стихе, 범죄하는 그 영혼이 죽으리라. душа согрешающая, та умрет, написано. 아담이 Там. 선악과를 따먹는 순간 То есть момент, когда Адам съел этот запретный плод, 그 영혼이 죽은 거예요. душа стала мертвой. 그러니까 그때부터 육체의 죽음이 시작됐고 И вот с тех пор пошло начало физической смерти. 930년을 살고 죽은 거예요. 930 лет прожил, но умер. 자, 영혼이 죽는다 무슨 Что 말이에요? означает, что душа будет мертва? 하나님과 화목한 관계가 깨어졌다 그 То есть все, 말이에요. разбились мирные отношения с Богом, нет этих мирных 화목한 отношений. 관계가 깨어졌다는 것을 성경이 영적으로 죽었다 이렇게 표현하는 И 겁니다. вот как раз, когда разбиваются мирные отношения с Богом, вот Библия говорит, что душа мертвая оказалась. 그리고 우리는 아담의 후손으로 А 태어났어요. потом мы уже рождаемся как потомки Адама. 사람은 선한 것이 아니고 선하게 태어난 것이 아니고요. 악하게 태어난 거예요. То есть человек уже не является благим, да, то есть он не представляет добро, он уже родился во зле, 죄인으로 태어난 겁니다. рождается грешником. 그래서 범죄할 수밖에 없는 존재예요. Ему остается только жить, согрешая. 그런데 죄인은
복음을 믿음으로 회개하고 복음을 믿음으로 말미암아서 하나님과 올바른 관계를 맺을 수 있어요. Но этот грешник, когда он покается, уверует в Евангелие, может сформировать правильные отношения с Богом. 그래서 십자가에 달리신 주님을 알아야 И 돼요. поэтому нужно знать о Христе, который был распят на 십자가에 кресте. 설리신 그 피의 의미가 무엇인지를 알아야 되는 Нужно 겁니다. четко знать значение вот этой крови, пролитой на 그 кресте. 사실을 안다는 것은 А вот знать об этом факте, 보통 성경에서 안다 그랬을 때 когда в Библии говорится «знать», 영생은 곧 유일하신 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이니이다. вот написано, что «сия же есть жизнь вечная», да? «Да познают единого вечного Бога». Познают, 여기 знать. 안다 그랬을 때 Вот 뭐예요? когда знают, что означает? 알고 믿는다는 Они 얘기예요. знают и веруют. 자, Вот. 그래서 성경에서 안다는 말이 믿는다는 말을 포함하는 경우가 대다수입니다. То есть в большинстве случаев, если в Библии мы встречаемся со словом «знать», значит, включается этот момент, что они и веруют. 그래서 예수를 아는 사람, 하나님을 아는 백성은 Поэтому человек, знающий Иисуса Христа, почитающий Бога, этот народ, 예수를 개인적으로 자기의 그리스도로 그리고 자기의 주님으로 받아야 되는 거예요. он должен Иисуса Христа лично принять как Иисуса, как Христа, как своего Господа. 여러분 인생의 주인이 누굽니까? Кто является господином вашей жизни? 여러분 지난 일주일 동안에 누가 내 삶의 주인이었어요? Вот на прошедшей неделе, кто был в моей жизни господином? 그렇게 물어보면 정확해집니다. Вот тогда, если так спросить, тогда уже четко и ясно будет. 내 지식과 내 생각을 따라서 살았다면 Если я жил, следуя за своими знаниями, своими мыслями, 주인이 누구예요? тогда кто был господином? 나예요. меня? 나라는 Был. 증거잖아요. То есть это был я, это явно видно. 그런데 하나님의 뜻을 따라서 살았다면 Но если человек жил, следуя воле Божией, 예수님의 말씀을 따라서 살았다면 жил, следуя словам Иисуса Христа, 주인이 누구죠? тогда кто был господином, Господом? 예수 그리스도가 주인인 거예요. Иисус Христос был Господом. 많은 사람들이 예수님을 그리스도와 주라고 말하지만 Многие люди говорят, что Иисус является Господом Его. 내가 예수를 그리스도로 받아들였다는 증거가 뭐예요? Но как он может доказать, что он принял Иисуса Христа как Господа своего? 그러니까 나의 구세주로 받아들였다면 Если он действительно принял Христа как своего Спасителя, 즉시 то тут же 예수님이 자기의 주인이 되는 거예요. Иисус становится его господином, так ведь? 그러니까 주님의 뜻을 따라서 살게 돼 И 있어요. должен уже жить по воле, следуя воле Господней. 현대 교회에 모여드는 사람들은 Вот люди, собирающиеся в наше время в церквях, 예수가 구세주인 것은 감사하게 받아요. они с благодарностью принимают, что Иисус является Спасителем. 그런데 교회 안에 놀랍고 이상한 일이 있는데 Но в церкви происходит нечто удивительное и странное, 이 예수가 내 생활의 주인이 되지 않고 있는 거예요. что этот Иисус не является господином его жизни. 예수는 믿는데 То есть он верует в Иисуса, 내 인생은 내 но 것이니까 моя жизнь – это моя 내 жизнь. 마음대로 사는 거예요. Я 내 буду- 생각대로 사는 Я 거예요. буду жить, как считаю нужным. 내가 내 마음대로 인생을 산다는 건 무슨 말이에요? И что, о чем это говорит, что я буду жить, как я хочу? 예수님이 주님 된 적 없다, 주인 된 적 없다는 얘기죠? Это говорит о том, что Иисус и не был твоим господином. 왜 주인이 안 됐을까요? Почему он не стал господином? 예수님이 Господом. 내 구세주가 안 됐기 때문에 그런 거예요. 안 됐기 Почему? Потому что 때문에. Иисус не стал моим спасителем. 그래서 예수님이 나의 구세주이시고 주님이라는 것은 따로 분리해서 생각할 수 없는 거예요. А невозможно считать отдельно, да, что вот отдельно Иисус является моим спасителем и Господом, и я живу своей жизнью. 하나님을 아는 백성에게는 이 두 가지가 동시에 이루어지는 겁니다. То есть человеку, да, у человека, знающего об этом, да, вот это все должно параллельно идти, параллельно сбыться. 목사님, 내가 예수 그리스도의 복음을 믿습니다. Вот, пастор, я верю в благую весть об Иисусе Христе, 그런데 скажет. 믿는다는 걸 어떻게 증명을 Ну 해요? а как он может доказать, что он верует? 그분이 과연 내 삶의 주인이 되었느냐? Действительно ли он стал господином его жизни, 내가 Господом? 더러는 잘 살기도 하고 더러는 실패하기도 할지라도 Невзирая на то, что иногда я могу преуспевать, иногда могут быть неудачи в моей жизни, 나는 주님 말씀을 따라서 살아가고 있느냐 그 말이에요. но тем не менее, живу ли я по слову Господа моего? 잘하느냐 못하느냐가 문제가 아니고 Вопрос не в том, хорошо ты это делаешь или плохо. 내 영혼의 성향이
Но вот направление, вот тенденция моей души, да, к чему направлена? 세상의 도덕법을 따라서 사느냐? Буду ли я жить, следуя вот этим морали этого мира? 그런 것은 누구나 가지고 있어요. Ну, это у всех есть. 쉽게 말하면 착하게 살아야지 이런 생각은 누구나 То есть, 한다고요. другими словами, каждый считает, что нужно жить по-доброму, хорошо, по-доброму. 그런 도덕법을 따라서 내가 살았느냐? Живу ли я по законам вот этой морали? 아니면은 하나님의 말씀을 따라서 살려고 했느냐? Либо старался все же жить по слову Господа. 내 영혼은 Моя душа, 나는 то есть я, 어떤 성향을 가지고 있냐 그 вот 말이에요. какая у меня тенденция вот насчет меня, моей души. 잘할 수도 있고 못할 수도 있어요. 정도의 차이는 То 있는데 есть есть степень, да, ты можешь где-то хорошо преуспевать, где-то плохо получается. 설령 잘못 행할지라도 Ну, даже если у тебя что-то не получается, 내 영혼의 경향은 но тенденция моей души направлена 여전히 하나님과 하나님 말씀 쪽으로 기울어지고 있느냐 그 말이에요. все так же на Бога, на слова Божьи. Вот надо об этом подумать. 그 사람이 자기 하나님을 아는 백성이 되는 겁니다. Вот тогда этот народ, чтущий Бога. 그러니까 하나님에 대해서 아는 것하고 И поэтому смотрите, вот знать о Боге 하나님을 아는 건 다른 거예요. 차이가 있는 거예요. и знать Бога, тут есть разница все же. Да? 하나님에 대해서 아는 것은 뭐예요? Вот что означает знать о Боге? 지식이에요, 지식. Это знание только, да? 근데 하나님을 아는 거는 뭐예요? Но знать Бога самого, 하나님과 직접적으로 화목한 관계, 인격적인 관계 속에서 это означает, что 알아가는 거예요. ты познаешь Бога, находясь в личностном отношении с Богом, непосредственном отношении с Богом. 여러분, 교회에 대해서 아는 것하고 И то же самое, знать о церкви 교회를 아는 건 달라요. и знать церковь тоже есть разница. 교회가 무엇이다고 우리가 설명할 수는 있는데, Можем сколько угодно объяснить, что такое церковь. 근데 내가 실제로 그 교회의 하나가 되어서 Но на самом деле я стал единым с этой церковью. 교제하고 있느냐? Нахожусь ли я в общении в 이건 этой 다른 церкви? 문제예요. Это уже другой вопрос. 그래서 교회에 붙어 있는 것하고 И то же самое, быть прикрепленным к церкви, да? 붙어 있는 것에 대해서 아는 것은 차이가 있는 거예요. Либо знать о том, что такое быть прикрепленным к церкви, тут тоже есть 자, разница. 기도에 대해서 우리가 알잖아요. Вот о молитве мы знаем, да? 근데 기도에 대해서 아는 것하고 기도 응답을 받는 건 차이가 있잖아요. Но тоже есть разница знать о молитве и получать ответ, реальный ответ на молитву. 그런 차이가 있다는 것을 아시고 То есть, зная о том, что есть такие различия, 나는 어느 쪽인가 구별해 보시라고요. нужно вот отделить себя, я на какой стороне 내가 нахожусь. 교회 다니니까 뭐 하나님 믿는 거지, 믿으니까 다니지 이런 식으로 생각하지 말고요. Хватит уже думать о том, что я вот хожу в церковь, поэтому, естественно, я верую, да? 그런 것들이 실질적으로 하나님과의 관계 속에서 이루어지고 있는가를 따져야 되는 Но 거예요. нужно смотреть, да, вот реально вот эти взаимоотношения с Богом, все это исполняется у тебя. 자, 하나님을 아는 백성은 강합니다. Итак, чтущий Бога народ, он силен. 하나님에 대한 지식은요, 가장 강한 힘을 가지고 있어요. Вот именно знание о Боге имеет самую большую силу. 하나님의 말씀 자체가 힘이고 능력이거든요. Потому что само Слово Божие, да, оно представляет силу, крепость. 여러분, 한 사람이 구원받을 때 생각해 보세요. Вот подумайте, когда один человек получает спасение, 말씀을 전하는 목사의 똑똑함 때문에 구원받지 않잖아요. он же не получает спасение от того, что вот пастор, который проповедовал ему Слово, он такой умный. 단순하게 성경을 찾아서 Либо просто найдя Библию, 하나님이 이렇게 말씀하셨습니다 하고 밝히는 거잖아요. пастор просто показывает, да, вот смотрите, что Господь Бог говорит. 그러면은 이 말씀의 능력으로 복음을 믿게 И 되는 거예요. тогда силой вот это слова, да, этот человек уверует в Евангелие. 한 사람이 구원을 받으려면 Чтобы один человек получил спасение, 구원 얻을 수 있는 말씀이 제시가 되는 거예요. нужно представить ему слова, да, которые приведут его к 이 спасению. 성경에 더할 것도 없어요. 아무것도. Тут нечего добавлять этой Библии абсолютно. 말씀 자체를 있는 그대로 얘기를 하면 Если вот действительно говорить вот так, как написано слово, 성령이 역사하셔서 그 믿음을 심어주는 거거든요. и тогда тут действует Святой Дух, и Он просто посеет это слово в его сердце. 어떤 방법론적인 것들 때문에 구원을 받는 게 아닙니다. Спасение мы получаем не каким-то вот теориям каких-то способов получения спасения. 하나님의 능력이 말씀 가운데 있다는 것을 모르니까 Когда люди не знают, что именно сила Божия 세례라는 형식을 통해서 есть в слове, и тогда через вот этот обряд крещения, 영접 기도라는 방법을 통해서 через этот способ молитвы покаяния,
다 사람들이 만들어낸 거예요. Но ведь это все люди придумали. 영접 기도로 구원 못 받아요. Через молитву принять Иисуса, через молитву покаяния невозможно принять, 그건 성경의 방법이 спасение, 아닌 거예요. получить, да? Это не библейский способ. 세례로 구원받지 못해요. И спасение не получим через 그거 성경의 крещение. 방법 아니에요. Через крещение. Это не библейский способ. 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐했다. Но Господу было угодно вот это юродством проповеди, да, чтобы люди получали спасение. 성경에는 구원 얻을 말씀이 있는 거예요. В Библии есть слова для получения спасения. 사도행전 10장에 고넬료라는 사람 보세요. Посмотрите на вот эту личность Корнилия, да, в 10 главе Деяния. 이방인이었어요. Он был язычником. 그런데 그는 경건한 사람이었어요. Да, он был благочестивым человеком. 많은 어려운 사람들을 Очень 구제했어요. много помогал нуждающимся людям. 항상 기도했어요. Он всегда молился. 온 가족이 다 하나님을 И 믿었어요. вся семья веровала в Бога. 그 사람 구원 받았겠어요? 안 받았겠어요? Но он получил тогда спасение или нет? 여러분하고 비교해 보세요. Ну, сравните с 여러분 собой. 온 가족이 하나님을 믿습니까? Вот ваша семья вся верует в Бога. 여러분 항상 어려운 사람들을 구제하십니까? Вы всегда помогаете нуждающимся людям. 여러분 항상 기도하십니까? Вы всегда молитесь. 경건하셔요? Вы благочестивые. 고넬료는 경건하다고 성경에 기록이 돼 있거든요. А вот о Корнилии в Библии написано, что он был благочестивым. 그런데 그 고넬료가 구원받지 않은 사람이에요. Но Корнилий на тот момент не был спасенным. 여러분 구원받지 않아도 Но даже не получив спасения, 경건할 수 있다니까요. сколько угодно 기도할 может- 수 있다니까요. может быть, благочестивым. 많은 사람 선한 일 할 수 있다니까요. 많은 사람에게. молиться, многим людям помогать, нуждающимся людям. 사람은요. 자기 신념에 따라서 목숨까지도 바칠 수 있어요. Вот человек душу свою даже положит за свои убеждения. Так ведь? 여러분 Смотрите, 혁명 때에 공산주의 혁명 때에 во время социалистической революции Октябрьской, 얼마나 많은 사람이 자기 신념을 위해서 목숨까지 내던집니까? сколько людей погибли за свои убеждения. 도덕적인 선행을 하기 위해서 자기 목숨까지 내버린 사람도 드물게 И 있다고요. немало людей, которые вот для того, чтобы вот за какие-то добрые моральные вот дела или поступки отдавали жизнь свою. 고넬료는 매우 경건한 사람이었는데 И вот да, Корнилий был очень благочестивым человеком, 그런데 но 베드로가 고넬료에게 파송이 됐잖아요. когда Петр был отправлен к Корнилию, 자, 베드로에게 청해서 말씀을 들으라는 거예요. то есть нужно было пригласить Петра, чтобы услышать через него слово. 그래서 베드로가 고넬료 집에 가가지고 구원 얻을 말씀을 전하니라. И вот Петр пришел в дом Корнилия и там проповедовал слово для его спасения. 사도행전 11장에 그렇게 돼 있어요. В Деяниях уже в 11 главе написано так. 왜 이 10장, 11장 두 장에 걸쳐서 이 고넬료의 얘기를 Почему 하는 именно 걸까? две главы Деяний нужно было посвятить рассказу о Корнилии? 하나님 믿는 사람이었는데요. Он же был верующим Богом, 경건한 사람인데. благочестивый был. 그런데 그 사람에게 구원 얻을 말씀을 전하니라. Но нужно было ему еще проповедовать слово для спасения его. 거듭나지 못한 사람이에요. То есть он был на тот момент еще не рожденным 그런데 свыше. 외적인 모습으로는요. Но вот внешне, да, его облик был 거듭난 какой? 사람보다 훨씬 더 경건한 Он 거예요. намного был благочестивый, чем рожденный свыше. 그래서 베드로가 구원 얻을 말씀을 전하니까 그 말씀의 능력으로 거듭나는 И 거예요. когда Петр проповедовал слово ко спасению, и именно через силу этого слова он родился свыше. 우리 시대에 Корнилий. 교회 다니는 사람들은 Наши люди, в наше время люди, посещающие церковь, 이 문제를 심각하게 좀 생각을 해야 돼요. хотелось бы, чтобы они очень серьезно отнеслись к этому вопросу. Очень серьезно. 아볼로는요. Ведь Аполлос, 성경에 능통한 자라 그래서 성경에 능통한 он 자. был очень сведущ в Библии. 그래서 회당에 가서 И вот, находясь в синагоге, 성경 딱 펴고 설교한 он 거예요. открывает Библию и проповедует. 그런데 그 설교를 듣던 Но слушавшие его проповедь, 배운 것 없는 사람들이요. вот те вроде бы невежественные люди, не обучившиеся, да, 자, 다 듣고 나서 잠깐만 교제 얘기하시지요. они подошли, после того, как прослушали, подошли к нему и попросили пообщаться с 그래서 ним. 예수 그리스도에 대해서 말한 И они 거예요. рассказали об Иисусе Христе ему. 그래서 구원받아요. И он получает спасение. 설교를 한다고 해서 그 사람이 Да. 구원받았다는 증거는 От 아닙니다. того, что проповедует, это не является доказательством, что это человек спасенный. 구원 안 받고 설교하는 사람들이 얼마나 많은데요. Сколько много людей, которые, не получив спасение, проповедуют. 한번 찾아봅시다. Давайте найдем. 사도행전 Деяния, книга Деяний. 18장이냐 9장이냐 어디 봅시다. 사도행전 18장 18 глава, страница 154, 자, 24절입니다. 24 стих.
Некто иудей именем Аполлос, родом из Александрии, муж красноречивый и сведущий Писания, пришел в Ефес. 자, 여기 아볼로는 유대인인데 Аполлос был иудеем, 학문이 많고 성경에 능한 자다. красноречивый был, то есть обученный был и сведущий Писания. 성경 잘 아는 사람이에요. То есть, получается, он хорошо знал Библию. 그래서 일찍이 주의 말씀을 배웠어요. То есть, вначале он был наставлен в пути Господним. 그래서 열심으로 예수에 관한 것을 자세히 말하며 И, 가르쳤어요. говоря, духом говорил, учил о Господе правильно. 근데 Вроде бы, 뭐만 да? 알았다고요? 요한의 세례만 Но 알았더라. он знал только крещение Иоанна. 요한의 세례가 뭐예요? Что означает крещение Иоаннова? 요한의 세례로는 구원받지 못해요. Через крещение Иоанна мы не получим спасение. 회개의 세례거든요. То есть это 회개. такое только 그러니까 покаяние. 사람들에게 회개하라고 계속 성경 가르치면서 회개하라고 얘기를 한 거예요. И поэтому он всегда говорил только о крещении, да, преподавая Библию, говорит, что надо покреститься. 한 사람도 구원받는 일이 없죠. Ну, 그러니까. тогда ни один человек не спасется. 이 말을 브리스가와 아굴라 부부가 들은 거예요. Вот эти слова услышали супруги Акила и Прискила. 그런데 고개를 갸우뚱. Ну, вот они качали головой. 성경은 잘 아는데 А вроде бы знает Библию 학문도 хорошо. 꽤 많아 보이는데 Такой обученный вроде 정말 человек. 열심도 И 대단한데 горит духом он так. 근데 뭐예요? Но что? 구원받지 않은 사람인 거예요. Он был не спасенным. 그래서 불렀어요. И они 불렀어. позвали его. 데려다가 Позвали его. 하나님의 말씀을 더 자세히 풀어서 이르더라. И точнее объяснили ему путь Господень. 이렇게 구원받은 거예요. Вот так он получил спасение потом. 설교자가 다 구원받은 거 아니에요, 여러분. То есть не все проповедующие все спасенные люди. 설교하는 거 들어보면 그 사람이 구원받았는지 안 받았는지 여러분 알아요, 몰라요? Ну как вы можете? Вы можете познать через слушание проповеди этого человека, да, это человек спасенный или не спасенный? 알아요. Можно познать. 거듭난 사람 특징이 뭔지 아세요? Вы знаете, в чем особенность спасенного человека? 거듭난 사람은 Спасенный человек, 어떤 목사의 설교를 들으면 когда слушает проповедь какого-то пастора, 제일 먼저 무슨 생각? 제일 прежде 먼저 всего, о чем он будет думать? 무슨 생각해요? О чем будет думать? 뭐 아멘 할렐루야 그럽니까? Будет сразу говорить аминь и аллилуйя? 제일 먼저 뭐 해요? И прежде всего, что должен делать? 저 목사 구원 받은 목사인가 구원 안 받은 목사인가 이것부터 따져요. Сначала он будет думать, да, для себя решать, вот этот пастор, он спасенный или не спасенный? 어때요? 여러분 어떻게 하세요? А вы как делаете? 요즘은 인터넷이 발달해 Ну, 가지고 сейчас интернет так развит. 수많은 목사들의 설교를 다 들을 수가 Мы 있는데 можем слушать проповеди огромного количества 자, пасторов. 여러분은 어떤 태도를 취하세요? А вот у вас каким отношением вы слушаете? 설교 들으면서 Слушая проповедь, 무슨 말을 해도 좋다. вот такой-то день он прекрасно 말이 проповедовал. 너무 아름답다. Такой 너무 감동적이다. красноречивый. 저렇게 설교를 잘하지? Такой красноречивый, я так был как бы воодушевлен этим, так 그렇습니까? прекрасно проповедует. 그렇습니까? То есть вот так у вас отношения. 이것이 여러분들이 설교를 듣는 태도입니까? Это ваше отношение к слушанию проповедей? 아니면은 Или 저 목사 저렇게 말하는데 구원을 받고 저렇게 말하나? 안 받았는데 저렇게 말하나? 이렇게 하셔요. либо вот так делает. Вот этот пастор говорит вот так, да, а на самом деле он, будучи спасенным, так говорит или не спасенным? 어떻게 들으세요? Как вы слушаете? 아무런 생각 없이 Когда бездумно. 뭐 옳은 말 하겠지. Ну, 뭐 вроде, 목사인데 он же 신부인데 пастор, священник, должен говорить правильные слова. 그렇게 들으십니까? Вот с таким настроем вы слушаете. 그러면 내 영혼이 몹시 위험한 상태에 있는 거예요. Тогда моя душа сейчас находится в очень опасном состоянии. 저 사람이 설교는 잘할지 몰라도 Может быть, вот тот человек хорошо проповедует. 나는 혹시 거듭나지 않은 사람은 А 아닐까요? может быть, я нерожденный свыше человек? 설교를 들으면서 그런 경험 없으세요? Неужели вы это не испытывали, слушая проповеди? 이건 모든 그리스도인의 거듭난 사람의 경험인데 Ведь этот опыт должен испытать любой рожденный свыше человек, 거듭난 христианин. 사람은 Потому что рожденный свыше человек, 혀가 맛을 분별함 вот 같이 так же, как язык может различать вкус пищи, 귀가 말씀을 분별하느니라. так и слух наш, уши наши могут различать слова. 이게 거듭난 사람의 Слово, 특징이에요. да, это особенность рожденного свыше человека. 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 Потому что кто во Христе, это уже новое творение. 새로운 생명을 Он 받았고 принял новую жизнь. 새로운 성품을 받았기 У него уже 때문에 новые качества он принял. 내가 성경을 몰라도 Пусть я не все знаю Библии, 말씀을 분별할 수 있는 힘이 있다 그 но у 말이에요. меня есть сила, да, вот это потенциал различать слово. 그래서 첫 번째 반응이 И первая реакция. 저 사람 구원 받았느냐 아니냐를 따지는 거예요. Нужно смотреть, этот человек получил спасение или нет. 그렇게 되지 않았다면 Если этого нет,
문제가 있는 겁니다. тогда проблема есть. 거듭났다고 하는 것을 어떻게 증명할 거예요? Как будете тогда доказывать, что вы рождены свыше? 자, 그래서 Поэтому 하나님의 말씀 자체가 힘이고 능력이고 само Слово Божье представляет силу, крепость. 하나님을 아는 사람에게 하나님은 강한 힘을 주시는 거예요. И чтущим Господа Господь Бог дает силу, они усилятся. 내적으로 힘과 능력을 주셔요. То есть вот это 안으로. а внутри он будет иметь силу, крепость, 그러니까 밖으로는 어때요? а внешне тогда что? 담대하고 Он 용맹하다니까요. будет проявлять смелость, отвагу, 여러분, храбрость. 왜 우리가 담대하게 성경을 말할 수 있어요? Почему мы можем вот так отважно говорить о Библии? 이 성경이 진리라는 것을 믿기 때문에 그러는 거예요. Потому что мы верим, что Библия это 이 истина. 성경이 하나님의 말씀이고 진리라는 확신이 있기 У нас 때문에 есть уверенность, что Слово это истина, это Слово Божье. 평소에는 말 잘 못할지 몰라도 Может быть, обычно мы бываем косноязычными. 적어도 성경 말할 때는요 아주 강한 확신을 가지고 담대하게 용맹하게 말할 수 있는 Но, по 거예요. крайней мере, когда он говорит о Библии, он может говорить дерзновение, смело, отважно. 그러니까 평소에는 양처럼 온순한 사람일지 В 몰라도 обыденной жизни он может таким скромненький, как агнец, там, 하나님의 как овца. 말씀을 할 Но 때는요 когда он говорит Слово Божье, 사자처럼 용맹한 거예요. он будет 담대함이 таким 있는 겁니다. смелым, отважным, как лев. 그 애매모호하게 이 얘기 안 해요. Он не будет говорить так абстрактно, непонятно. 하나님이 주시는 능력 때문에 그러는 거예요. Благодаря силе Божьей он говорит смело. говорит. 시편 67편 36절입니다. Давайте откроем Псалом, 시편 67편 36절. 67-й Псалом, 36 стих. 67-36. Страница 599. 같이 읽어보겠습니다. Так, если нашли, будем читать вместе. «Страшен ты, Боже, во святилище Твоем, Бог Израилев, Он дает силу и крепость народу своему. Благословен Бог». 하나님은 그 백성에게 힘과 능력을 주시기 때문에 하나님 찬송한다 То 그랬어요. есть он говорит, что он благословляет, восхваляет Господа, потому что Бог дает ему силу и крепость. 이사야 성경 40장 31절에는 В Исаии, в 40 главе, 31 стихе написано: 오직 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻으리니 «А надеющиеся на Господа обновятся в силе, 독수리의 날개치며 올라감 같을 것이요. поднимут крылья, как орлы». Да? 독수리가 하늘로 나는 것 보세요. Вот смотрите, как орел взмывает небо. 와, 힘있게 Он 날개짓합니다. 힘있게. силой взлетает, да? 그래서 오직 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻을 것이다 И 그랬어요. поэтому надеющиеся на Господа обновятся в силе. 우리가 거듭나서 주 안에 주님의 몸된 교회 가운데 있다면 И если мы, родившись свыше, да, будем находиться в Господе, в теле Его Христа, 그러면 церкви, 이 교회 가운데에서 성령의 역사로 우리에게 힘과 지혜가 공급이 되는 거예요. тогда благодаря силе Духа Святого, находящимся в этой церкви, мы подкрепляемся силой, мудростью Его Божьей. 에베소 성경 6장 10절입니다. Ефесянам, 6 глава, 10 стих, страница 238. Ефесянам, 6 глава, 10 стих. «Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его». 너희가 주 안에서와 그랬어요. Написано в Господе, да, укрепляйтесь Господом. 이게 주 안에서가 무슨 말이에요? То есть Господом что означает? 주님은 교회의 머리이셔요. Мы знаем, что Господь является главой церкви, 교회는 그의 몸이에요. а церковь является телом Его. 그 주 안에서 그랬을 때에 Написано, если Господом, 교회 안에서 이렇게 말해도 틀리지 не 않아요. будет ошибка, если сказать укрепляйтесь, находясь в Господе. 그 А 힘의 церковь- 능력으로 강건해진다 И 그랬잖아요. благодаря силы, да, благодаря силы церкви или Его Господа мы 그래서 укрепляемся. 하나님을 아는 백성은 То есть 강합니다. народ, знающий Бога, он силен. 특별히 환란과 역경에서 아주 강해요. И будет силен, особенно сталкиваясь с трудностями, скорбями. 다니엘이 사자 굴 속에 떨어졌을 때에 Когда Даниил попал в вот этот львиный ров, 다니엘 яму, 살아났잖아요. он же выжил. 다니엘이 두려워하지 Он не 않았어요. боялся тогда, Даниил. 다니엘아 살았느냐 다리오 왕이 네 하나님이 도와서 네가 살아났느냐고 И 묻잖아요. даже царь Дарий, он спрашивал: «Даниил, жив ли ты? Спас ли тебя твой Бог?» 상처 하나 없이 나와요. Без всякой раны он вышел, да? 다니엘의 친구 사드락, 메색, 아벳누고는 И даже друзья вот Даниила, да, Сидрах, Месах и Авденага,
아주 뜨거운 풀무불에 Вот 던져졌어도 когда они были в эту расплавленную печь брошены даже, 하나도 거슬리지 않고 다 살아났잖아요. ничто, он же не поранен, они живые вышли оттуда. 하나님을 абсолютно. 아는 백성이기 때문에 Поскольку они чтили Бога, 사자굴에 들어가고 풀무불에 던지는 것을 두려워하지 않았던 они 거예요. не боялись оказаться, да, в этой львиной рве и также в этой печи, расплавленной огнем. 고린도 후서 4장 2 Коринфянам 4 глава, 4장 7절에서 9절입니다. 2 Коринфянам 4 глава, стихи с 7 по 9. 죄송합니다. 4장 7절에서 9절 같이 읽어보겠습니다. Читаем 4 главу, 7 по 9 стихи. «Но сокровище сие мы носим в глиняных сосудах, чтобы преизбыточная сила была приписываем Богу, а не нам. Мы отовсюду притесняемы, но не стеснены. Мы в отчаянных обстоятельствах, но не отчаиваемся. Мы гонимы, но не оставлены. Не излагаемы, но не погибаем». 여기 보면 우리가 이 보배를 질그릇에 가졌다. Написано, «Но сокровище сие мы носим в глиняных сосудах». 우리 몸은 흙으로 되어 있어서 질그릇과 같이 연약해요. Вот как раз наше тело, оно создано из праха земного, да и поэтому оно очень хрупкое. 그런데 거듭난 사람 그 안에 보배를 가지고 있다. Но оказывается, у рожденного свыше человека, в нем есть это сокровище. 무슨 보배예요? Что за сокровище есть у него? 거기 예수 그리스도입니다. 예수 그리스도. Имейте в виду Иисус Христос. 6절에 В 보면은 6 стихе написано. 6절에 보면은 В лице Иисуса Христа. 빛이 어두운 데서 빛이 비치시리라. Как свет воссияет из тьмы. 요게 창세기 1장에 하나님이 성경에 기록된 하나님의 첫 번째 말씀이에요. Это первые слова, которые написаны в Бытие 1 главе. Богом, 빛이 да? 있으라. Да будет свет. 그래서 이 빛이 어두운 데서 빛이 비치 그 하나님께서 예수 그리스도 얼굴에 있는 하나님의 영광을 아는 빛을 우리 마음에 비추었다. Чтобы просветить нас познанием славы Божией в лице Иисуса Христа, вот этим светом. 그래서 예수께서 그리스도시고 하나님의 아들인 걸 우리가 믿게 된 거예요. И мы поэтому верим, что Иисус является Христом и Сыном Божьим. 그래서 창세기 1장 3절에 В Бытие 1 главе 3 стихе, 빛이 있으라 그랬을 때에 когда было сказано, да будет свет. 물론 세상을 우주를 창조한 거지만 Конечно, Бог творил этот мир, эту вселенную всю. 궁극적으로 누구 얘기한 Но 거예요? конкретно, в конечном случае, здесь о ком говорится здесь? 메시아 예수 그리스도께서 이 세상에 빛으로 오실 것을 말한 Здесь же 거예요. ведь говорится о том, что придет Мессия в этот мир как свет. 그래서 요한복음 1장에는 Поэтому в 1 главе Евангелия от Иоанна, 참빛 곧 각 사람에게 와서 비치는 빛이 있었다 что 그랬잖아요. пришел истинный свет, который осветил каждого человека. 누구예요? О ком идет речь? 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하시니 Слово стало плотью, обитало среди нас. 은혜와 진리가 충만하더라. И благодать и истина изобиловали в нем. 예수 그리스도 얘기입니다. Была 창세기 полнота 1장 3절이 этого, 사실은. да? То есть на самом деле здесь говорится об Иисусе Христе в Евангелии от Иоанна. 그래서 예수 그리스도를 알아야 하나님의 영광에 대해서 알게 되는 거예요. Им нужно знать об Иисусе Христе, чтобы знать о славе 그래서 Божией. 이제는 그 빛을 우리 마음속에 비췄기 때문에 Поскольку Он просветил, да, вот этим светом нас 우리가 внутри, 예수 그리스도에 대해서 밝게 알아요. мы теперь ясно знаем об Иисусе. 이 보배를 이 몸에 우리가 가지고 있다는 Это 거잖아요. сокровище мы теперь носим в нас, в 그런데 себе. 능력이 큰 것은 Но чтобы вот то, что сила Его большая, 이건 하나님께 있고 우리에게 있는 것이 아니에요. вот эта сила, она у Бога, не в нас. 우리가 강하고 능력이 있고 담대한 것은 И то, что мы можем быть сильными, крепкими, да, 나의 탁월함이 아니고 это не благодаря моим выдающимся чертам каким-то, 주님의 능력이 내 안에 있다는 а это 얘기예요. означает, что сила Божья внутри меня. 그러니까 8절에 사방에서 우겨싸움을 당해도 쌓이지를 않는 거예요. И поэтому в 8 стихе мы отовсюду притесняемы, но не стеснены. 답답한 일을 당해도 낙심하지 В 않습니다. отчаянном обстоятельстве, но не отчаиваемся. 핍박받아도 절대로 주님이 버리진 않아요. 핍박은 있어도. Гонимы, но Господь Бог никогда не оставляет нас. 넘어질지라도 망하진 않아요. То есть мы не излагаемы, то есть упадем, но не погибаем. 거듭난 사람은요. То есть рожденный свыше человек, 의인은 7번 넘어질지라도 반드시 일어난다고 되어 праведник 있어요. 7 раз упадет, но непременно встанет. 그래서 Так. 죄를 지어도 И поэтому даже если согрешит 반드시 그 праведник, 죄에서 벗어나게 돼 있어요. непременно он отойдет от этого греха. 넘어져도 아주 망하진 않아요. 반드시 일어납니다. Упадет, но не погибнет, непременно встанет. 오뚜기 있죠, 오뚜기. Вот есть Ванька Станька, да?
오뚜기 탁 밀어보세요. Вот как толкнуть ее, 뒤로 игрушку, 갔다가 да? 다시 제자리에 Она 오잖아요. упадет, опять встает на свое место. 해보세요. И опять повторим то же движение. 오뚜기를 눕힐 수 있는 사람은 아무도 없어요. Никто не сможет не сложить просто вот эту игрушку Ваньку-Станьку. Так? 그리스도인이 마찬가지예요. И христианин то же самое. 박해받고 Он 핍박받고 гоним. 비난받을 수 있을지는 몰라도 Стесняем отовсюду, его обвиняют в 그 чем-то, 믿음에서 да? 물러나게 할 수는 없는 거예요. Осуждают, но никогда он не оставит веру свою. 이것이 그리스도인이에요. Вот какой 이게 христианин. 하나님을 아는 백성의 특징이다 그 말이에요. Это особенность народа, чтущего Бога. 그래서 Поэтому 비난에 대해서도 강해요. он очень 환난뿐만 силен, 아니라 не только насчет страданий, он будет силен, когда его обвиняют. 누가 우리를 아무리 Да. 비난하고 욕해도요. Как бы нас не обвинял, не ругал нас, 문제될 것 없어요. не надо из-за этого делать проблему. 그리고 우리를 오해할지라도 Но даже будет неправильно понимать нас. 아무 문제 안 돼요. тоже- 거기에 대해서 우리는 강해요. Не должны быть проблемы. Мы сильны насчет этого. 유혹을 받아도 И даже будут искушать нас. 유혹에 대해서도 강해요. И насчет искушений будем 요셉은 요셉은 보디발 아내의 유혹을 물리쳤잖아요. Ведь Иисус смог отогнать, то есть да, отодвинуть, вот, как бы отказаться от этого искушения жены Патифара. 우리가 잘 아는 삼손 있잖아요. Вот мы хорошо знаем о Самсоне. 인간적인 연약함을 가지고 То есть у 있어요. него была человеческая слабость. Да? 뭐죠? В чем заключалась? 이성에 대해서 약한 А вот 거예요. насчет противоположного пола он был слаб. 그래서 자주 넘어졌어요. И 이 часто 문제로. из-за этой проблемы-то отношения к женщинам он часто падал. Вот. 들릴라 때문에 결국은 Из-за Далиды. 신전에 묶이는 신세가 되잖아요. 맷돌을 То есть 돌리면서. такая судьба была, он должен был уже, будучи слепым, там вертеть жернова, крутить. 근데 결국은 어때요? А итог был каким все же? 마지막으로 하나님 내게 능력을 더해 Когда он 주시옵소서. просил, Господь, дай мне последний раз силу Твою Божию. 그래서 Да? 기둥을 И 밀었고 он смог вот эти отодвинуть столбы, вот 건물이 эти вот. 무너져서 많은 사람이 Здание 죽었잖아요. разрушилось, упало на множество людей, они 자기가 погибли. 살았을 때보다 죽었을 때 더 많은 사람을 죽인 거예요. То есть, 대적들을. чем при жизни, да, он уже умирая, смог убить больше своих противников, врагов. 죽음으로 결국 이긴 거예요, То 삼손이. есть в итоге получается, что смертью он победил. 다윗 보세요. Смертью. А на Давида посмотрите. 바세바하고 간음하고 Но совершил 우리아를 죽였어요. прелюбодеяние с Версавией, убил этого Урию. 이게 심각한 문제, 가장 인간이 지을 수 있는 큰 죄를 Он 지은 совершил 거예요. самый страшный грех, который вообще может человек 그렇게 сотворить. 실패로 끝난 사람이 Но 아니거든요. он не закончил ведь неудачи своей 크게 жизни. 범죄했지만 Он сильно согрешил, 돌이키고 но он 하나님 раскаялся. 뜻대로 사는데 성공하잖아요. И он преуспел, чтобы жить по воле Божьей. 그래서 열왕기상 1장에 И поэтому в третьей книге Царств, в первой главе, 노년의 다윗의 모습이 나오는데 мы видим, как уже последние годы жизни Давид 몸이 жил. 자꾸 Да? 차가워지는 거예요. То есть он чувствовал вот это холод вот это в теле своем. 그래서 아리따운 И 젊은 ему 여자 아비삭을 привели 다윗의 침실에 집어넣잖아요. прекрасную молодую женщину, эту Ависагу, да, и она, оказывается, вместе с ним разделяет ложе 근데 спальное. 다윗이 아비삭을 범하지 Но 않잖아요. Давид ведь не согрешил по отношению к Ависаге, да? 왜 그것이 기록이 돼 있을까요? А почему об этом написано все же? 바세바의 об 문제로 этом. 크게 떨어졌지만은 거꾸로 그러니까 Он 넘어졌지만은 действительно пал сильно, да, из-за проблемы с Версавией. 하나님을 경외하는 사람이기 때문에 Но поскольку он боялся Бога, 마침내 그 문제에서 벗어난 모습이에요. он 벗어난 чтил, 모습. да, и вот в итоге он отошел, смог вызволиться от этой проблемы. из этой. 그리고 바세바와 우리아의 이 문제가 И вот эта проблема с Версавией и Урией 자기가 어떠한 존재인지 철저하게 한 거예요. четко показал, да, вот что он из себя 다른 представляет. 사람들이 볼 때는 이스라엘의 В 왕이었지만은 других-то глазах он был израильским царем, 그리고 이스라엘을 통일한 да? 유능한 Он был 왕이었지만은 сильным врагом, который объединил Израиль. 하나님 앞에서는요. Но перед Богом 범죄할 수밖에 없는 연약한 존재라는 걸 안 거예요. он знал, что он является слабым существом, который может только грешить. 나는 이스라엘의 왕일지 몰라도 Может быть, я и есть царь израильский. 사람들이 나를 존경할지는 몰라도 Люди могут почитать меня. 나는 하나님 없이는 안 되는 Но 사람이구나. без Бога я не смогу 내 жить. 연약함들은 하나님으로만 채워질 수가 있는 Потому 거구나. что только Господь Бог может исправить мои слабые 그래서 стороны. 바세바와 같은 그런 문제를 다시 그런 문제를 범하지 И поэтому 않잖아요. больше после этого никогда он не согрешал, то есть таким согрешением, как с Версавией. 하나님은 우리의 연약함도 나중에 더 좋은 것으로
사용하신다니까요. То есть у Бога все содействует ко благу, и даже вот наши немощные стороны Он использует для лучшего 다윗이 чего-то. 평생에 하나님 앞에서 겸비하게 행할 수 있었던 원인이 바로 자신의 넘어짐 Вот 때문이었거든요. как раз благодаря чему Давид всю жизнь мог находиться в смирении перед Богом, вот как раз он когда согрешил, из-за того, что он согрешил когда-то с Версавией. 다윗은 골리앗을 죽일 만큼 용사 중에 Хотя 용사예요. вот Давид был самым бесстрашным воином, да, который мог убить даже 그런데 하나님 Голиафа, 앞에서는 언제나 겸비한 자였던 но 거예요. перед Богом он всегда был смиренный, скромным. 그래서 하나님이 다윗을 높이신 И поэтому 거거든요. Господь возвысил Давида 그리고 다윗 집안에서 메시아를 주시겠다고 약속한 и 거예요. дал обещание, что из колена Давида выйдет Мессия родиться. Поэтому 죄에 대해서도 매우 강한 게 그리스도인입니다. христианин должен быть очень сильным также насчет греха. Может, 죄를 피하는데도 он 강하고요. будет силен, чтобы 죄를 избежать 이기는데도 강하는 거예요. эти грехи, и также, чтобы преодолевать грехи, будет сильным. 로마서 6장 14절에 К Римлянам 6 главе 14 стихе, 죄가 너희를 주관치 못하리니 что грех может не сможет больше господствовать над вами. 거듭나기 전에는 죄가 우리를 주관하고 다스렸던 거예요. До рождения свыше это именно грех господствовал нами, да, он правил нами. 그런데 거듭난 다음에는 А уже после рождения свыше 죄는 거듭난 사람에게 어떤 권리도 행사할 수 없어요. грех уже не имеет никакого права действовать над рожденными свыше 우리를 людьми. 주관하지 못하게 돼 То 있어요. есть он уже не будет господствовать нами, 근데 над 우리를 нами. 속여서 Но когда обманывает, 다시 죄 아래로 끌고 가는 거예요. и опять, чтобы мы опять пошли в грех, 자, 그리스도인이 우리는 то 거듭났지만은 есть это кто-то делает. Но вот христиане, они родились свыше. 범죄가 불가능한 존재는 아니에요. Но не можем сказать, что вот что больше никогда не будем грешить. 우리는 Да? 어떤 죄도 다 지을 수 То есть мы 있어요. можем, у нас есть такой потенциал грешить всеми грехами. 그렇지만은 Но тем не менее, 죄가 우리 주인 노릇은 못해요. грех уже не может господствовать над нами. 그래서 Да? 범죄 가능성이 있기 때문에 주의하면서 살아야 되는 И 거예요. поэтому нужно жить очень внимательно, бодрствуя, да, зная, что грех может опять выйти и 그리고 совершить свое 거듭난 дело. 나는 А вот я, рожденный свыше, 죄하고 싸우려고 해요. я буду сражаться с этим 그리고 грехом. 죄와 싸워서 이기려는 성품 가지고 있는 У меня 거예요. есть такое качество, я хочу непременно преодолеть этот грех. 거듭나지 않은 사람 반대예요. И наоборот действует нерожденный свыше. 죄가 그 사람을 주장해요. Грех будет править этим человеком. 죄가 그 사람을 끌고 다녀요, 노예처럼. Этот грех будет таскать его за собой, как раба своего. 그러니까 죄에 사로잡혀서 살게 되는 И 겁니다. он будет жить под грехом вечно. 그리고 하나님을 아는 백성은 진리를 지키는데도 아주 강해요. И также человек, чтущий Бога, да, будет очень силен в сохранении этой истины, в соблюдении. 하나님 말씀이 이러하시다 그러면 거기서 물러나지 않습니다. Если сказано, что Господь так сказал, Он никогда не отступит от этого. 요한계시록 12장 11절, Откровение 11 глава, книга Откровения, 11 глава, 12장 11절입니다. извините, 12 глава, 11 стих, страница 284. Читаем. Они победили его кровью агнца и словом свидетельства своего и не возлюбили души своей даже до смерти. 자, 우리가 영적인 전쟁을 하는데 Вот у нас идет духовная война. 우리가 이 전쟁에서 이 세상에 사는 동안 이길 수 있는 방법이 뭐냐? И пока мы живем, как мы можем победить в этой духовной войне? 자, 마귀를 이길 수 있는 방법. Способ, чтобы победить дьявола. Какой он? 어린 양의 피입니다. 어린 양의 Это 피. кровь агнца. 예수님의 피가 우리를 구속했다는 사실을 끊임없이 붙잡는 거예요. Без конца будем держаться за тот факт, что кровь Иисуса искупила нас. 그러면 안전해질 수 있어요. И тогда будем в безопасности. 그 다음에 Затем. 자기를 증거하는 말이라 그랬죠. И словом свидетельства своего написано. 증거하는 말이 뭐예요? Что означает слово 성경으로 свидетельства? 모아져 있잖아요. Это как раз это Библия все собрано, да? 자, 기록되었으되 Если например, как написано, 사람이 떡으로만 살 것이 아니하여 하나님의 입에서 나오는 모든 말씀으로 산다 что не 그랬거든요. хлебом единым жив человек, но словом Божьим, исходящим из уст 누가 Божьих. 무슨 말을 해도 Кто бы что ни говорил. 하나님이 뭐라고 말씀하셨느냐? Нужно смотреть, а что же Бог сказал? 그 말씀을 붙잡으면은 물러서지 않을 수 있어요. То есть будем держаться за это, и тогда мы не отступим. 자, 그리고 또 한 가지는 뭐예요? А еще тут что написано? 그들은 죽기까지 자기 생명을 아끼지 않았다. И не возлюбили души своей, даже
даже до смерти. 자신의 믿음과 진리를 위해서는 목숨을 내놓았다 그 말이야. 내놓기까지 물러서지 않은 거예요. Они даже душу свою положили ради истины, да, ради слова, да, веры 기독교 안에 своей. 순교자가 얼마나 많아요. В христианстве сколько было мучеников за веру? 끝까지 믿음에서 물러나지 않고 죽음 택하잖아요. То есть они до конца не отошли от веры своей и избрали смерть. 그리고 모든 것을 극복하는데 이겨내는데 강해요. И очень сильны чтущие Бога, чтобы преодолеть все. 우리가 거듭난 사람으로서 갈등은 있을지 몰라도 Если мы даже рождены свыше, у нас могут быть какие-то внутренние конфликты, противоречия, да? 그렇지만 마침내 이겨요. Но в итоге все равно победим, преодолеем. 그 나무 뿌리가 연약한 것, 풀 뿌리가 연약한 것 Вот 같아도요. кажется, корень травы, там дерево кажется слабым, да? 바위 틈을 뚫고 올라오잖아요. Но он же может проткнуть даже скалу, да через камни может выйти 우리 наружу. 구원 얻은 생명, 신앙이 성장하는데도 그와 같은 힘이 있어요. И вот наша жизнь, да, вот когда вот идет рост веры, да, у спасенного человека, вот имеет он такую же силу. 그리고 심판과 지옥의 위험에 처한 사람을 건져내는데도 아주 И 용감해요. очень смело, да, чтобы спасти человека от суда, от опасности. Вот. 전쟁할 때도 아주 강하죠. И в войне будет очень сильным. 영혼 건져내는데 아주 То 강하거든요. есть, особенно, когда нужно спасти душу какого-то человека. 그 잠언 30장에 보면은 Притча 30 главе. 그 위풍당당한 그 대단한 짐승들 4개가 А 나와요. вот там приводятся примеры вот 4 животных, да, которые имеют такие осанистый вид. Такие. 사자가 나와 А 사자. там сначала о льве идет 뒤로 речь. 물러나지 않는다. Он никогда не отступит назад. 사냥개예요. Или охотничья собака. 한번 물면 안 나요. То есть, 끈질겨요. в зубах будет держать добычу, никогда не отпустит. 그 다음에 수염소, 고집이 아주 세요. И козлы, да, они очень упрямы. 진리를 지키는 데는 아주 То есть, 고집세요. если в хорошем плане, то есть очень будет упрямы, чтобы содержать, хранить эту истину. 그래서 진짜 Божью. 신앙은 어려움 가운데서 빛이 나게 돼 То 있어요. есть истинная вера, она вот как бы светит именно в трудности. 평안할 때는 우리가 잘 몰라요. Когда все спокойно, мы не можем все это 우리가 распознать. 다 올바른 믿음 가지고 있는 것 같이 보여도 Кажется, что мы все имеем правильную веру, да, кажется. так. 어려움이 딱 생기면은요. А как только сталкиваемся с 그 трудностями, 사람이 어떤 태도를 보이느냐 вот как он проявит себя, да, какое-нибудь отношение. 그것이 그 사람의 진짜 믿음의 분량입니다. Вот это и есть как раз мера его истинной веры. 아무 일도 없을 А 때는요. когда ничего не происходит, 다 좋은 믿음 가지고 있는 것처럼 보일지 все 몰라요. будут казаться, что имеют хорошую веру 그런데 все. 어둠 가운데에 별이 빛나는 거예요. Вот даже именно в темноте звезда светит. 교회에 크고 작은 바람이 불 때에 И когда в церкви дуют тихие, сильные ветра, 그 사람이 어떤 태도를 보이는지 보면 알아요. нужно посмотреть, вот с каким отношением он ко всему этому относится. Тогда видно будет. 평소에는 바울처럼 담대하게 성경 말할 수 있을지는 몰라도 Может быть, в обычные дни он может смело, как Павел, говорить о Библии. 개인적인 생활 속에 어려움이 생기면 Но когда в личной жизни какие-то трудности возникают, 그 믿음이 안개처럼 все вот 사라져버려요. эта вера, как туман, испаряется. 그러니까 поэтому- 내가 생각하는 나의 믿음은 Поэтому вот о вере своей, как я думаю, да, 아직은 정확한 게 아니에요. ну, нельзя считать, что она является четкой, эта вера. 어려움을 만났을 А вот 때에 когда встретимся с трудностями, 그때 보이는 것이 진짜 내 믿음인 вот когда 겁니다. проявим свою веру, это настоящая моя вера. 그러니까 우리가 성경을 아는 만큼 Насколько мы знаем Библию, 내 믿음의 분량이 거기에 미치는 게 아니에요. это не значит, что соответствует этому мера моей веры. 우리가 착각하는 게 있어요. Иногда мы заблуждаемся. 내가 성경의 진리를 이것저것 알기 때문에 А поскольку я знаю вот всякую истину из Библии, 내 믿음의 분량도 그만큼 되는 줄 알아요. значит, думаю, что и настолько достигла моя вера, да? 아닙니다. Но это не 내 믿음의 분량은 실제 삶 속에서 부딪히는 문제 속에서 드러나요. мера моей веры будет значит, проявляться именно в столкновении с трудностями моей жизни. 그래서 우리는 세상의 빛과 세상의 И 소금입니다. мы знаем, что мы являемся светом и солью этому миру. 세상에서 여러분 빛이세요? Вы являетесь светом в этом мире. 여러분 세상에서 밝게 빛나고 있습니까? Вы светитесь сильно вот в этом мире. 사람들이 여러분의 빛을 알아봐요? Вот люди узнают в вас свет. 태양빛 보기 어렵잖아요. Сложно увидеть на солнце, посмотреть на 여러분이 другое, да? 있는 자리가 어디든지 간에 Ну, где бы мы ни находились, ваше место не 여러분 было. 내가 정말로 하나님을 아는 백성이라면 Если действительно считаю себя чтущим Бога, 나는 그 자리에서 빛나고 있어야 될 겁니다. тогда я в этом месте должен воссиять, сиять светом. 교회에서 빛나라는 얘기가 아니에요. Я не говорю, что именно в церкви нужно сиять светом. 세상에서 빛이라고 В 했어요. миру нужно светить. 세상의 소금이라고 했어요. В миру
мировом мире является 세상에서 매우 요긴한 사람, 꼭 필요한 사람인 거예요. солью. И тогда в этом мире будем самым важным, необходимым человеком. 내가 회사 다니는데 Вот я хожу в компанию, где-то в офисе 어때요? работаю. 회사에서 어떤 사람이에요? Какой человек это в офисе? 꼭 있어야 되는 사람입니까? Я самый очень необходимый человек там, 없어도 되는 или 사람입니까? без меня там обойдутся. 혹은 있어도 되고 없어도 됩니까? Либо что есть, что нет, все равно. 어떤 종류의 То есть 사람이에요? я к какой категории отношусь? 그리스도인은요, 꼭 필요한 사람이어야 되는 Не, 거예요. 꼭 христианин 필요한 사람. всегда должен быть необходимым человеком на том или ином месте. 일하는 모습이 다른 사람과 달라야 되는 То есть его 거예요. должен, вот этот стиль работы должен отличаться от других людей. 성실하게, Должен 정직하게 быть преданным, честным. 그런 모습으로 빛나야 되는 То есть вот 거예요. таким обликом должен светить, да, светить. 그렇게 빛나고 계신지. Ну, насколько вы так светите. 자, 그래서 용맹을 바란다고 했습니다. И так, чтобы были бесстрашными. 용감한 것이 하나님을 아는 자의 특징이에요. Это особенность чтущего Бога человека, да, быть смелым, бесстрашным. 자, 용감하기로 유명한 짐승은 말이에요, 말. Вот именно конь, да, он является очень бесстрашным, отважным. 전쟁 да? 속에서 Когда война идет, 칼과 창이 부딪히고 피비린내가 나는데 вот там идет столкновение всяких мечей, там оружия, да. 뒤로 안 물러갑니다. Запах 앞으로 가는 крови 거예요, 앞으로. стоит, но никогда конь не будет отступать, он будет идти вперед. 하나님이 말에게 그런 성품을 주신 거예요. То есть Бог наделил этого коня такими качествами. 왜 그러셨을까? А почему так? 이것이 참된 성도의 모습인 거예요. Это и есть как раз облик истинного верующего. 전쟁에서 뒤로 물러가는 말 보셨습니까? Вы видели коня, который отступал бы в сражении? 우리가 하나님께로부터 Вот мы- 복음을 믿도록 부르심을 받은 이유가 뭐예요? Вот почему мы призваны для благовествования? Для 전쟁을 위해서 부르심 받은 거예요. чего? Это означает, что мы призваны на войну как раз. 사람들이 참 어리석은 얘기예요. Вот часто иногда люди говорят неразумные 내가 слова. 교회 다니니까 마음이 편안하고 마음이 위로를 받고 하나님이 은혜를 주시고 막 얘기하는데요. Они говорят, что я хожу в церковь, мне такой мир и покой, и радость в душе, мир дает, Господь мне благословляет меня. 묻고 싶습니다. Тогда хочу спросить, 전쟁은 언제 할 건데요? а когда же будете воевать? 전쟁은 언제 할 건데요? Когда вступите в сражение-то? 무슨 전쟁이요? Какую войну? 사탄과의 전쟁. С сатаной война. 교회는 사탄과 전쟁을 치르는 하나님의 군대입니다. Церковь является своеобразной Божьей армией, которая сражается со сатаной. 사단에게 사로잡힌 그 영혼을 끄집어내 Потому 내와야 что 되잖아요. нам нужно вызволить душу, которая схвачена этим сатаной. 은혜 받는 거 좋은데 Хорошо получает благодать. 우리를 부르신 원래의 목적대로 전쟁은 언제 할 Но 거냐고요. когда мы будем исполнять свою главную цель, для чего мы призваны, когда будем воевать-то? 우리는 말입니다. 말. Мы подобны коням. 내가 누구인지 정확하게 알아야 되고 Четко нужно знать, кто я. 하나님이 왜 나를 복음으로 부르셨는지도 정확하게 알아야 되는 Четко 거예요. нужно знать, для чего Бог меня призвал к благовествованию. 목적에 맞지 않게 살면은요 Если не будем жить в соответствии с целью, 하나님이 기뻐하지 않습니다. это не угодно Богу. 아주 자기 문제에 딱 빠져가지고 Когда держится только за свои проблемы 자기 감상하고 있어, 자기 감상. и самосозерцанием 나는 занимается. 이런 아픔이 있고 У меня такие-то 나는 боли, 저런 아픔이 있고 저런 такие 어려움이 боли, 있고 такие 뭐 трудности у 하면서 меня. 계속 그거 감상하고 있어요. И без 그거 깊이 생각하고 있어요. созерцанием занимается размышлением. 이미 패자입니다. Все, он уже неудачник. 그거 속은 거예요. То 속은 есть он, ты 거. обманутый. 전쟁을 위해서 부르심을 Ты 받았는데 потерпишь поражение. Ведь ты же призван на войну. 왜 자기 감상하고 있어요? Почему ты занимаешься своим 왜 자기를 묵상하냐고요? Почему ты о себе размышляешь? 누구든지 사람은 자기 묵상해봤자 별로 쓸만한 거 나오는 거 없어요. Как бы человек не размышлял о себе, ничего ценного он не найдет там. в 연약한 себе. 육신 가지고 У 있고 него слабая плоть, 본성이 죄로 가득 차 있는데 греховная это натура, полная греха. 자기 감상하면 뭐가 Если 나오겠어요? будет созерцать о себе, что-то туда выйдет. 정직하게 자기를 묵상해 보세요. А вот 정직하게. честно подумайте, самосозерцанием заниматься. 별로 붙잡을 만한 것 없을걸요? Ничего не найдете того, за что можно держаться. 자기를 정직하게 묵상하면은요. Если честно думать о себе, 내가 참 보잘것없는 тогда ты 사람이구나. понимаешь, насколько я ничтожный человек. 내가 참 да? 연약한 Насколько 사람이구나. я слабый, немощный. 이런 거 알게 돼요. Вот это мы узнаем. 그러면서 только. 어떻게 해요? И далее что? 그러니까 하늘 И буду 쳐다보면서 тогда взирать на небо. 하나님을 부르면서 기도하고 Буду взывать Господа. 하나님 붙잡고 Молиться, держаться за Него. 자기 묵상하지 말고 말씀 묵상하시고 하나님 묵상하라고요. Саморазмышление не будем размышлять над Словом, над
Богом. 자, лучше. 그렇게 되었을 때 정상적으로 하나님을 아는 백성이 되는 И 거예요. тогда мы действительно будем нормальными людьми, чтущими Бога. 그리스도인이라고 만나가지고 무슨 얘기를 좀 해보면 Вот когда встречаемся с христианами, когда начинаем разговаривать, 무슨 교제라고도 제가 말하고 싶지 않아요. 그냥 그래서 이야기하고 대화. да хочется, не хочется сказать, что идет общение, просто рассказываем друг другу. 많은 사람들이요. Многие люди 맨 자기 힘든 것만 얘기해. говорят только о своих трудностях. 힘 안 든 사람 있습니까? А что 혹시? есть люди, у которых нет трудностей? 힘 안 든 사람 있어요? Есть такие люди, у которых нет вообще трудностей. 나는 이런 문제 У 있고요. меня вот такая проблема. 다른 사람은 저런 문제 У 있어요. другого человека своя проблема 언제까지 есть. 자기 Да? 아픈 거 До 감상하시려고요? каких пор будем заниматься самосозерцанием над своими болячками? 주님 말씀대로는 한 걸음도 내딛지 않으면서 А по Слову Божьему, да, ни на шаг не продвинулись. 평생 자기 감상하고 살 Всю 거냐고요, жизнь будем, 그리스도인들이. если будучи христианами, будем только думать о себе же. 온갖 이유, 핑계 다 끄집어대면서 Когда приводим всякие доводы, оправдания, причины, 하나님 뜻대로 살지 못하는 온갖 이유가 있는 да, 거예요. почему мы не можем жить по воле Божьей, всякие причины доводим. 무덤에 가보세요. Да сходите на кладбище. 이유 없이 죽은 사람 아무도 없어요. Нет человека, который просто случайно умер так. Без 다 всякой 이유 причины. 있어요. У всех была причина, почему они умерли. 하나님 앞에 섰을 때도 그렇게 말할 거냐고요. Неужели перед Господом, когда предстанем, будем также оправдываться? 그래도 내가 신앙생활 그냥 적당히 하나님 하고 왔어요. 대충 하고 왔어요. 그렇게 말할 거예요. Скажем ли бы так, Господь, ну я бы как все равно прожил эту христианскую жизнь в вере. 하나님 말씀 따서 힘차게 살다가 왔어요. 이럴 거예요. Либо сказать так, что Господь, я действительно силой прожил ради Слова Твоего. 자, 그 다음에 하나님 백성을 아는 사람의 특징이 И 뭐냐면은 далее особенность человека, чтущего Бога. 겸손입니다. Он 겸손. смиренный такой. 다니엘서 11장 Даниил, 11 глава, 36절에서 39절입니다. с 36 по 39 мы прочитаем стихи. 11 глава, 36 по 39. «И будет поступать царь тот по своему произволу, и вознесется, и возвеличится выше всякого божества, и о Боге богов станет говорить хульное, и будет иметь успех, доколе не совершится гнев, ибо что предопределено, то исполнится. И о богах отцов своих он не помыслит, и ни желания жен, ни даже божества никакого не уважит, ибо возвеличит себя выше всех. Но Богу крепости на месте его будет он воздавать честь, и этого Бога, которого не знали отцы его, он будет чествовать золотом, серебром, и дорогими камнями и разными драгоценностями, и устроит твердую крепость чужим Богом, которые признают его, тем увеличит почести и даст власть над многими, и землю раздаст награду». 이 왕이 자기 뜻대로 행하며 То есть этот царь будет поступать по своему произволу. 말씀드린 대로 안티오쿠스 4세 에피파네스에 대한 애언이에요. То есть это идет, как я говорил, пророчество вот как раз о сирийском царе Антиохе IV Епифании. 그리고 역사 속에서 실제로 BC 2세기에 이 사람이 있었고 И действительно, этот человек в истории был до рождения Христа. 그리고 마지막 때 7년 환란 때의 во втором 적그리스도의 веке. 그림자인 거예요, 실제로. И как раз он является прообразом, да, вот как раз антихриста последние времена, когда будет скорби. 그래서 이 말씀을 통해서 적그리스도가 무엇을 추구하고 사는지 우리가 알아요. И вот по этим словам мы можем уже узнать, да, вот к чему стремясь жил этот антихрист. 적그리스도의 삶은 Вот жизнь антихриста, 그 성도의 삶, 하나님을 아는 백성의 삶과 너무 다릅니다. она полностью контрастирует с жизнью человека, верующего в Бога. 적그리스도 안에는 마귀가 있고 Вот, внутри этого антихриста есть дьявол. 하나님을 아는 백성들 안에는 그리스도가 있어요. А у народа Божьего внутри есть Христос. 그래서 이 왕이 자기 뜻대로 행하며 그랬죠. И так этот царь поступал по своему произволу, по своей воле. 우리 인생에 물어봐야 됩니다. И нужно спросить насчет своей жизни. 누구의 뜻을 따라서 살 것인가? По чьей воле я буду жить? 자기 주장, 자기 뜻을 따라서 살 По 것인가? своей ли воле, да, потому как я считаю нужным, я буду жить. 여기 안티오쿠스는 Вот этот Антиох, 즉 적그리스도는 то есть антихрист, 오직 자기 중심적인 삶을 살았던 он 거예요. жил так, что в центре был только он. 그런데 하나님을 아는 백성은 Но народ, чтущий Бога, 오직 하나님의 뜻을 따르는 길을 선택하게 되어 он 있지요. избирает путь, чтобы жить только по воле Божьей. 오직 так? 하나님의 말씀을 지키는 삶을 따라갑니다. Он будет жить
так, чтобы следуя словам Божьим. 하나님 중심이 되어 있어요. 마음이. То есть его сердце, да, в центре Бог. 하나님 중심이다 그 말은 하나님 말씀이 중심이 된다 그 말이에요. Бог в центре, это означает, что Слово Божие будет в центре. 자, 그다음에 이 왕이 두 번째로 스스로 높였다 И 그랬죠. второе, это царь, что он вознесся сам, возвеличился. 자, 적그리스도는 자기를 높이는 거죠. Вот Антихрист как раз возвышает 그래서 себя. 인생을 자기를 돋보이게 하기 위해서 살았던 И в 거예요. этой жизни он жил так, чтобы выглядеть всегда лучше 근데 других. 하나님을 아는 백성은요. А вот народ, чтущий Бога, 자기를 높이는 삶이 он не 아니잖아요. будет возвышать себя в своей жизни. 자기를 낮추는 Он 삶입니다. себя будет принижать, смирять 스스로 자기를 себя. 낮추어 가는 То 거예요. есть сам себя умаляет. Вот. 그래서 적그리스도는 자기의 영광을 위하고 성도는 하나님의 영광을 구하도록 되어 있습니다. Антихрист живет, будет искать славы себе, да, а верующий Бога будет искать славы Божьей. 그래서 모든 일에 И во всех делах, 내가 이런 선택을 하면 하나님이 기뻐하실까? вот когда я буду делать такой-то выбор, будет ли это угодно Богу? 하나님의 영광이 드러날까? Проявится ли тем самым слава Божья? 항상 선택할 때 그런 것들을 생각하게 돼 Но всегда 있어요. нужно думать об этом, когда мы делаем какой-то выбор. 그런데 하나님의 백성이 아닌 자들은 Но кто не принадлежит Богу, 그런 거 생각 안 하지요, Божьему 처음부터. народу, с самого начала не будет об этом думать. 어떻게 하면은 나에게 Как 유익할까? бы себе принести пользу будет 어떤 думать. 것이 Да? 나한테 손해가 나지 않는 걸까? Чтобы что-то не принесло мне какой-то вред, урон. 자, 그다음에 세 번째로 여기 이렇게 돼 И 있어요. третье, что тут написано. 스스로 높여서 모든 신보다 크게 하고 То есть возвеличиться выше всякого божества. 모든 신보다 크다 자기를. То есть он считает себя выше всяких богов. Там, 근데 да? 성도는요. А верующий как 하나님을 раз, 아는 백성은요. чтущий Бога, 자기를 작은 자로 он 생각해요. считает себя таким умаленным, да, самым малым из 사도 바울 всех. 말을 들어보세요. Послушайте, что говорил Павел. 나는 사도 중에 작은 자라 처음에 Он 이래요. говорит, что я наименьший из апостолов. 근데 Да? 마지막에 И в конце, 인생 말년에는 когда 뭐라고? уже в конце своей жизни, что он говорит? 모든 성도보다 성도 중에 지극히 작은 자보다 더 작은 자라 그랬죠? Что я из малейших всех верующих, из всех святых, он 그다음에 죽기 говорит. 전에는 뭐라 그래요? И вообще уже перед смертью он что 내가 сказал? 죄인 중에 괴순이라. Что я грешный из грешников. 이게 신앙의 성장이에요. 이게 신앙의 성장, Вот где 성숙. рост, зрелость веры как раз. 자기를 어떻게 판단하느냐 Как ты будешь судить о себе? 물어보면 내 예수 신앙이 спроси. 어떠한지 알아요. Тогда мы можем узнать, какова вера. 세상 사람들은 자기를 드러내고 높이려는 삶을 살아요. Мирские люди, конечно, хотят возвышать себя, возвеличивать себя. 세상에서 성공하려고 애를 쓰거든요. Что только не делают, чтобы преуспеть в этом 근데 мире. 그리스도인은요. Но христианин, 내가 인생을 살아가면 살아갈수록 чем дальше будет жить в этой жизни, 내가 대단한 사람이 아니고 он понимает, что он не является выдающимся человеком. 연약한 사람이라는 걸 Он 알게 돼요. немощный, слабый человек. 그러니까 자기를 아주 И 낮추고 будет себя принижать, там, 또 낮추고 умолять и умолять будет. 그리고 내가 죄인 중에 괴수다. 내가 제일 큰 죄인이다. И 그 что он 말이에요. считает, что я грешный из грешников, то есть я самый большой 이게 뭐예요? грешник. 죄에 대해서 눈이 아주 밝아져 Это 버린 говорит о 거예요. том, что у него так открылись глаза насчет греха. Так ведь? 빛이 비추면은요. И когда свет 자, освещает, 보세요. смотрите. 빛이 비추면은 지금 아무것도 안 보이죠? 그냥 맑게 보이잖아요. вот 그죠? здесь у нас все светло, мы все ясно видим 근데 сейчас. Да? 창가를 통해서 햇빛이 딱 А 들어오면은요. вот когда через солнце, через окна, допустим, свет, солнечные лучи 방에 떠다니는 попадут, 먼지들이 보이기 увидим вот 시작하죠. эти столбы пыли в этой комнате, да, увидим, да? 그 전에는 못 봤던 Хотя до 것들이에요. этого мы не видели этого. 근데 그 작은 것이 다 드러나죠. И когда мы видим вот эти пыли всякие везде, 하나님의 말씀을 따라서 살아가다가 и 보면은 то же самое, когда будем жить, следуя за Словом Божьим, 그리스도인들은 매우 민감해요. христиане очень чувствительны. 아주 작은 말 한마디에도 Они 민감하다니까요. будут чувствительны даже к какому-то маленькому слову. 말 한마디 한 것이 И когда ты говоришь что-то, 이게 혹시 다른 사람한테 상처를 주는 것은 아니었을까? ты думаешь о том, как бы не обидеть другого человека. 저녁에 가만히 하루를 생각해 보면은요. И когда вечером как подумаешь о пройденном 양심의 дне, 가책이 되는 것들이 있다고요. совесть 양심의 так 가책이 되는 обличает 것들이. тебя, такое угрызение совести бывает. 그렇지 않아요? Разве не так? 아주 작은 것까지 Вот даже малейшим что-то. 상대방은 생각지도 못하고 안 하는 것까지도 Даже тот, кто даже не думал, да, и не считает, что там 왜? был грех. 빛이 비추었기 때문에 그렇게 되는 Почему? 거예요. Когда вот свет светит, вот 그러니까 так происходит. 바울이 내가 괴수다 그랬을 И когда 때 Павел говорит, что он грешник, 뭐 무슨 도덕적인 죄를 막 많이 지은 거예요, 바울이? что действительно Павел много согрешил в морально-нравственном плане. 바울만큼 하나님의 영광을 위해서 예. 복음을 위해서 살았던 사람이 누가 Кто 있어요? еще может сравниться с Павлом? Именно он же для славы Божией. 실제로는
А в реалии 주님 뜻대로 산 거예요. он жил действительно по воле Божьей. 그렇지만 거듭났지만은 Но, несмотря на то, 내 что 안에는 뭐가 родился 있어요? свыше, внутри меня что есть? 항상 Всегда. 죄의 본성이 있어서 괴롭힌 거예요. 갈등. Вот это вот из-за вот этой греховной натуры, да, у меня всегда есть внутренний конфликт, 그러니까 противоречие. 자기가 죄인이라는 사실을 딱 붙잡고 이것이 더 분명해지니까 И чем больше он осознает, что он грешник, 다른 사람의 잘못에 대해서 마음이 넓어져 버리는 он становится 거예요. великодушен, да, мягкосердечным по отношению к другому человеку. 성경에서 사람은 죄인이라고 В 했는데 Библии написано, что человек грешник. 나는 이런 약점이 У 있는데 меня есть такие 저 사람은 또 저런 약점이 있는 거잖아요. немощи, у того человека есть свои слабые 사람이 그런 стороны. 존재인데 뭐가 그렇게 문제가 되냐고. 뭐가 그렇게 Но 문제가 если 돼. человек вот такой, ну какие могут быть проблемы 근데 тогда? 그리스도인들이라고 Но, 하면서 но говорят, что 누가 христиане, 말 한마디만 자존심 상하게 하면은 그냥 발끈해가지고 얼굴 붉어지고 눈 커지면서 목소리 높아진다고요. если только заденет твое самолюбие, чувство собственного достоинства, ну мы тут же встаем и начинаем, ну, глаза открываются, мы готовы тут же дать отпор. 그리스도인이라는 말 하지를 말든지 Тогда лучше пусть не говорит, что он христианин, 거듭났다고 말하지 말든지 не говорит, что он родился свыше, 그런 행동을 либо 치우든지 прекращает так поступать. 둘 중 하나만 하세요. 둘 중 Одно 하나만. из двух, пожалуйста, делайте. 그 두 개가 같이 있을 수가 Они 없어요. параллельно не могут существовать. 우리가 구원을 받았다고 말을 하지만 Да, мы говорим, что мы получили спасение, 아직도 자라가야 되고 가야 될 길이 но 많아요. нам еще расти, расти, идти дальше. 사람을 못 받아들이는 거 Но 있잖아요. когда мы не можем принять человека, 신앙이 어리다는 증거, это свидетельство, что вера младенческая. 신앙이 자랐다는 증거. А вот свидетельство, что вера выросла, 어떤 사람일지라도 каким бы ни был человек, да, 받아들이고 ты можешь принимать 안 его, 되면 기도하고 если не получится, 인내하고 буду молиться, терпеть. 주 안에서 교회 안에서 주님이 그 사람 바꿔줄 때까지 기다리는 능력이 커지는 И 거예요. в церкви я получаю силы, чтобы выдержать этого человека, вынести, пока этот человек не справится. 나 같은 죄인을 Если 구원했는데 Бог меня, такого грешника, спас, 여러분 나 같은 죄인 있어요? вот такой грешник, как я, есть, 없어요. Нет. 나 같은 то 죄인도 есть я 용서해 считаю, что 주셨는데 меня, такого грешника, 다른 Бог 사람의 뭐 простил. 크고 작은 뭐 말실수 뭐 그 행동 그게 뭐가 그렇게 문제가 되는지 Неужели становится проблемой, когда человек что-то сказал? Ну, может, по ошибке сказал, не намеренно. 뭔 거듭났다고 하면서 마음이 좁기가 그냥 아주 이 А то что же, 먼지보다 더 작아요. что же говорим, что родились свыше, а душа как мелкая такая душонка, как 부끄러운 줄 알아야 됩니다. меньше 부끄러운 пыли. 줄. Тогда нам должно быть стыдно. 믿음이 있다고 아예 말을 하지 말든지 Либо не будем говорить, что у нас есть вера. 그러면은 뭐 тогда- 성질을 내든지 뭐 하든지 그냥 다 Да? 봐줄게요. Тогда уж я, ладно, я приму то, что будете характер свой проявлять, злиться, гневаться. 그래서 겸손합니다. Итак, 겸손. человек смиренный, 자기를 작은 자로 여기는 ждущий 거예요. Бога, умоляет себя. 바울이라는 말은 큰 자라는 말이에요. 원래 사울이라는 말은 큰 자예요. Савл, это означает большой, да? 근데 바울은요. А вот уже 작은 Павел, 자라는 말이에요. малый, 그래서 малейший. 거듭나면 Когда родимся свыше, 교회 가운데서 시간이 지나가면 со временем, когда находимся в церкви, 스스로 점점 작은 자로 생각하게 되고 작은 자로 살아가게 되는 то 거예요. есть постепенно мы будем считать себя малейшими и будем так жить 그러니까 соответственно. 교회 안에서 목소리 큰 사람은요. У человека, который возвышает голос в церкви, 신앙이 좋은 사람이 у 아니고요. него нехорошая вера, 되게 연약한 사람이에요. очень слабая вера. 아직 신앙생활의 첫 걸음도 지금 못 떼고 있는 Он еще 사람. даже первого шага не сделал в духовной жизни. 아이가 태어났으면 걸어가고 달려가야 될 Если 텐데 ребенок родился, он должен расти, ходить, потом бежать, бегать. 서지도 않고 걷지도 않으면 А если 어떡하겠어요? ребенок не будет ни стоять, ни ходить, что? 목소리 큰 사람은요, 지금 첫 걸음도 못 뛰고 있는 사람이에요. человек- 아무리 구원받은 지 30년이 됐든 100년이 됐든 마찬가지예요. Человек, возвышающий голос, как бы он не родился свыше 30-100 лет назад, да, но он еще даже первого шага не 나는 сделал. 30년 전에 구원받았어요. Я 30 лет назад получил спасение. 그래서요. Ну и что дальше? 그래서 잘 걸어가고 Вы 있어요. теперь хорошо ходите? 구원받은 지 오래됐으면 Если действительно ты давно получил спасение, 그만큼 주님 앞에서 책임도 큰 거예요. настолько теперь ты должен больше отвечать перед Богом. 그래서 모든 신보다 크다 하지 않습니다. И это поэтому ты не должен возвеличиваться выше всякого 우리가 божества. 함께 신앙생활하는데 Вот вместе живем в духовной жизни. 하나님이 함께 교제하고 살아가려고 모아준 사람들이지 Это мы все люди, да, что Господь Бог собрал, чтобы вместе жили, общались. 내 마음에 드는 사람들 골라서 지금
지금 이 자리에 모여져 있는 거 아니잖아요. Здесь же 그죠? не собраны те люди, которые, что Бог избрал только тех поставил, которые будут нравиться мне. 다른 사람 향해서 손가락질 할 필요 И 없어요. поэтому нечего нам указывать пальцем на другого 하나님 человека. 앞에서 자기만 잘하면 돼, 자기만. Самое главное думать о себе, чтобы угодить Богу. 문제는 나지 다른 사람 아니에요, 항상. Проблема всегда это во мне, не в другом человеке. 내가 사랑이 적어서 못 받아들이는 것들이 많은 거예요. Часто бывает так, что у меня вот любви не хватает, я не могу принять другого человека. 그 다음에 이제 이 적그리스도가 비상한 말로 그랬어요. И 비상한 затем 말. вот этот вот антихрист будет говорить странные слова. 그 뭐 참남되고 큰 말을 하는 Он 거예요. будет говорить хульное, да? То есть вот 근데 эти вот. 하나님을 아는 백성은 Но народ, чтущий Бога, 자기 분량 이상의 말을 안 하게 돼 있어요. он не будет выходить за рамки, да, с его будет говорить, не будет перепрыгивать выше себя. 로마서 12장 3절. Римлянам 12:1. 12 глава, 1 стих к Римлянам. Страница 199, 1 стих. «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благогодную Богу для разумного служения вашего». 마땅히 생각할 그 이상의 생각을 품지도 않고 Так, 잠깐만요. 12장 3절입니다. Извините, 3 стих. «По данным мне благодати всякому из вас говорю, не думайте о себе более, нежели должно думать, но думайте скромно, по мере веры, какую каждому Бог уделил». 자기 믿음의 분량대로 딱 По 행하는 거예요. мере веры своей поступайте, думайте. 자, 그다음에 Затем, 그 신들의 신을 대적하여 형통하다 그랬거든요. и далее написано, что 다니엘서 11장 «И о Боге богов станет говорить хульно, и будет иметь успех». В 36 стихе. 형통하다. Будет иметь успех. 근데 성도는요. А вот верующие, 세상에서 온갖 어려움을 겪게 돼 있어요. они будут проходить через все трудности в этом мире. 그러니까 적그리스도가 가는 길과 И 달라요. будут отличаться от пути, по которым идет антихрист. 그다음에 이 여기 이 왕이 여자의 사모하는 것을 돌아보지도 않았다. И этот царь, он не помыслит о желаниях жен. 여자의 사모하는 것이 뭐죠? А желание жен в чем заключается? 자녀들을 얘기하는 거야, А 자녀들. дети, чтобы детей рожать. 그래서 아주 잔인한 사람이었던 Он 거예요. был очень жестоким, этот 사랑과 Антиох. 긍휼이 없는 У 거예요. него не было ни любви, ни милости, жалости людям. 뱀이 보통 사단의 모습으로 그려지는데 Вот обычно считают, что змея – это образ сатаны, да? 뱀은 냉혈 동물이잖아요. 냉온. Мы знаем, что 차가워요. холодное такое животное – это змея. 근데 하나님을 아는 백성은요. Но народ, знающий, чтущий Бога, 차갑지 않습니다. он не должен быть холодным. 따뜻한 Он 거예요. должен быть теплым. 그래서 작은 자 하나도 귀하게 여기고 긍휼히 여길 줄 알아요. Очень драгоценно ценит любую, даже малую душу, да, и жалеет. И. 그 다음에 38절, 39절 보면은 38-39 стихах 거기 이방의 신들을 힘입었다 그랬잖아요. написано, что... 이방 신을 힘입었다. Это сам Кудери. 예, 예, 예. 39-м. «И устроит твердую крепость чужим богом, который...» Ну, в общем, будет обличаться силой вот этих язычников. 거기 보시면은 Вот здесь мы видим, 세력의 신들을 공경한다 그랬어요. которые признают его 38절에. в 38 стихе, но Богу крепости на месте он будет воздавать. 그러니까 힘 있는 사람 쪽에 딱 붙는 거예요. То есть он будет всегда стоять на стороне, у которых есть сила, власть. 세상에 살 때도 힘 있는 사람 옆에 있으면은 많은 편리함이나 유익을 Да, и 얻을 в 수 этом мире мы 있잖아요. стараемся, ну, в этом миру люди стараются находиться рядом с влиятельными людьми, чтобы от них какую-то выгоду получить, силу. 그 하나님을 아는 백성은요. Но народ, чтущий Бога, 주님의 힘을 입어서 영혼을 얻는 거예요. он будет иметь вот эту силу, да, облегшись силу Божью. То есть, 그래서 하나님을 아는 백성은 근본적으로 다릅니다. то есть, и так мы 겸손합니다. делаем вывод, что чтущий Бога народ, он в основе своей отличается, он скромен. 자, 다니엘서 12장 10절 보시겠습니다. 10 стих 12 главе Даниила, 10 стих. «Многие очистятся, убелятся и переплавлены будут в искушении, нечестивы же будут поступать нечестиво, и не уразумеет всего никто из нечестивых, а мудрые уразумеют». 시대가 점점 타락해 갈수록 Чем больше в этот мир падает, вот это, будет падение в этом мире, 하나님을 아는 백성은 자신을 더 추스립니다. народ, будущий, чтущий Бога, он будет все больше очищать себя, приводить в 그리고 порядок. 조심하고 자신을 깨끗하게 Он 구별하려고 будет 해요. осторожен, будет себя отделять себя, чтобы находиться в чистоте. 스스로 조심합니다. Сам будет осторожен.
또 잘못했을 때는 하나님이 징계를 통해서 우리를 깨끗하게 И 하십니다. также Бог, когда мы неправильно поступаем, Бог через наказание очищает нас. 인생의 여러 가지 연단을 통해서도 우리를 깨끗하게 То 하셔요. есть через всякие закалки житейские, да, мы очищаемся порой. 이것이 하나님 아는 백성의 특징, 깨끗함입니다. Это 깨끗함. особенность то как раз чтущего Бога человека, то, что они хотят быть чистыми. 왜냐하면 очищают. 예수님이 거룩하신 분이기 때문에 Потому что сам Иисус, Он свят. 내가 거룩하니 너희도 И Он говорит, 거룩할지어다. будьте святы, ибо я свят. 주로 이제 물로 씻어서 말씀으로 깨끗하게 한다 그랬죠. Обычно сказано, да, что мы очищаемся водой, да, или водой словом, через слово очищаемся. 하나님의 말씀을 가까이 하면 Если будем приближать Слово Бога, 마치 как будто 물로 씻어내는 것과 같아요. 우리의 더러운 것들이 씻어지는 겁니다. это подобно тому, как все скверно, грязное в нас очищается водою. 그때 성령의 역사가 있기 때문에 그러는 거예요. Почему это происходит? Потому что есть действие Святого Духа. Очищаемся Словом. 예수님이 제자들의 발을 씻겨 Вот 주셨잖아요. как Иисус умывал ноги своим ученикам. 발뿐만 아니라 몸까지도 씻어달라고 베드로가 Но 말했죠. Петр сказал, не только ноги, но всего меня умой. Да? 너희도 이같이 행하라 그랬어요. И когда Иисус сказал, что и вы поступайте так 그러니까 же. 지금도 우리가 발을 씻으라는 얘기입니까 그게? Но означает ли это, что сегодня мы должны реально приносить тазы и мыть ноги? 이미 목욕한 자는 Нет. 발밖에 씻을 필요가 Кто 없느니라. уже омыт, он не нуждается в 이미 мытье 목욕해서 ног. 깨끗해진 자가 누구예요? То есть кто это тот, который уже омылся и чист? 거듭난 사람을 말하는 거예요. Речь 거듭난 идет о рожденных свыше людях. 거듭나지만은 우리가 이 악한 세상에서 발을 딛고 살기 때문에 Мы родились свыше, но мы живем в этом мире, где ходим стопами в этом грязном мире. 더러운 게 묻을 수가 И мы можем, 있으니까 наши ноги могут оскверниться грязью. 서로 더러운 것을 씻어주라는 И 얘기죠. это речь идет о том, что мы омывали друг друга, да? 우리가 서로 교제하는 가운데 То есть, когда мы идет, у нас общее общение идет. 우리의 더러운 것들이 씻겨 나가는 В 거예요. это время как раз мы очищаемся от скверны всего, от 교제하는 грязного. 가운데 우리의 구원받았지만은 주님이 거룩한 죄로 인정을 했지만은 Да, Бог признал, что мы уже святые, что мы рождены свыше. 세상의 더러움들이 씻겨지는 거예요. 교제하는 가운데. Но все равно мирское прилипает нам, и мы омываемся от всего мирского, 우리가 이렇게 грязного. 말씀을 들을 때에 Когда вот слушаем Слово Божье, 나의 더러움이 있다면 그게 씻겨지는 да, 것이고 если у меня есть какое-то вот что-то грязное, да, это будет омываться через Слово. 거듭난 사람들이 서로 교제하는 가운데에 И во время общения среди рожденных свыше людей, 더러운 것이 있다면은 если есть 알게 скверное, 되고 씻게 되는 мы об 거거든요. этом будем знать и будем омывать все это, очищаться от всего 그래서 этого. 교제하는 가운데도 씻기는 То 겁니다. есть во время общения тоже идет очищение. 그래서 진리로 거룩하게 하옵소서. Что истина освети меня. 아버지의 말씀은 진리니이다. Слово 그래서 Отца моего есть истина. 그래서 하나님의 큰 집에는 여러 가지 종류의 그릇이 있어요. И в доме Отца моего Божьем есть много 금그릇도 разных 있고 은그릇도 сосудов, 있죠. и золота, и 그런데 серебра. 하나님이 쓰시는 Но 그릇은요. Бог использует сосуд какой? 그 тем не менее? 재료가 귀하냐 Для 귀하지 Бога что 않느냐가 важно? 문제가 아니에요. Для Бога не важно, из какого материала вот этот сосуд изготовлен, 그릇이 а 깨끗한가 이 насколько 문제거든요. чист этот сосуд. Вот в этом 하나님이 проблема. 우리에게 주신 달란트와 나르가 다르기 И 때문에 поскольку все разные дары и таланты даны Богом, 개인적으로 어떤 사람은 매우 뛰어난 사람이 있을 수도 있어요. ну, бывают такие индивидуальности, которые имеют выдающиеся какие-то личности, да, 능력 있는 사람일 수도 черты. 있다고요. Он может быть сильным таким, 근데 그게 중요한 게 способным. 아니고 Но опять-таки не это важно. 하나님께 쓰임을 받으려면 Чтобы быть использованы Богом, 깨끗해야 ты 된다. должен быть чист. 이게 성경이 반복적으로 Без 강조하는 конца 겁니다. Библия об этом повторяет, подчеркивает. 그래서 깨끗한 것이 성도의 특징인 거예요. Поэтому особенность верующих людей – быть чистым. 디모데후서 2장 2 보시면 Тимофея, 2 глава посмотрим. Второе послание Тимофею, 20절 21절입니다. 2 глава, 20-21 стихи, страница 257. 2 Тимофею, 2 глава, 20-21 стихи. О большом доме есть сосуды не только золотые и серебряные, но и деревянные и глиняные, и одни в почетном, а другие в низком употреблении. Итак, кто будет чист от всего, тот будет сосудом чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело. 귀한 그릇도 있고 천한 그릇도 있어요. Есть такие почетные и низком употреблении. 근데 누구든지 이런 것에서 자기를 깨끗하게 하면 Ну, написано, итак, кто будет чист от всего,
하나님이 귀하게 쓰는 그릇이 되는 то 거예요. будет таким драгоценным, да, сосудом чести для 그리고 Бога. 주인의 쓰심에 합당하고 모든 선한 일에 예비가 함이 И 되는 будет 거예요. благопотребным, да, и годным на всякое доброе дело. 하나님은 기본적으로 깨끗한 사람을 쓰시는 То 겁니다. есть Бог в 깨끗한 사람. основе своей использует чистых людей. 그러니까 우리가 구원을 받고 И когда мы получаем спасение, 항상 깨끗하게 살아가려고 해야 되는 게 мы 맞아요. должны стараться, чтобы всегда жить в чистоте, да, быть чистым, вот это правильно. 가장 영광스러운 인생은 Самая славная такая жизнь 하나님께 человека, 쓰임을 받는 когда он 인생이에요. будет потребным Господу. 하나님께 쓰임을 받으려면 귀하게 쓰임을 А чтобы 받으려면 чести, да, быть ценным для Бога, 깨끗하는 것이 최고입니다. на первом месте, чтобы ты был чистым. 이게 이제 성도의 특징이에요. Это особенность верующих людей. 어떤 사람은 깨끗해졌다가 Кто-то вот очистился, 다시 옛 생활로 돌아가요. опять возвращается в прежнюю жизнь. 그건 거룩한 주님의 생명이 들어오지 않았다는 Это 증거입니다. доказательство того, что вот эта святая Божья жизнь не вошла в него. 씨 뿌리는 사람이 나가서 씨를 뿌릴 새에 Вот сеятель, да, он выходит сеять семена 흙이 얕은 돌밭에 и 떨어지고 попадает на каменистую почву, где 혹은 там земли 가시떨기에 мало, 떨어져요. либо в тернии попадает. 그러니까 поэтому 생명이 나타나질 않아요. Там жизнь в полноте не может появиться. 흙이 얕은 돌밭, Вот эта каменистая почва. 작은 고난이라도 닥치면 Вот когда сталкивается чуть-чуть с маленькими трудностями, скорбями, 떠납니다. он может отойти. 처음에는요. А вначале, правда, 복음을 듣고 믿는다고 он 기뻐했다고요. радовался, что услышал благую весть, уверовал. 근데 그것 때문에 어려움 생기면 떠나버리는 Но как 사람들. только вот из-за этого у него появляются трудности, он отходит от 그다음에 веры. 가시떨기에 뿌려진 씨는 뭐예요? Семя, упавшее в тернии, что означает? 돈 문제, Когда вопросы с деньгами, там, 쾌락의 문제, развлечениями, 그밖에 여러 가지 문제들. разные вот эти проблемы. 이런 것들의 기운이 딱 막혀가지고 자라질 않는 거 Но 있잖아요. когда он уповает на это, да и больше не растет. 그 Так? 사람 거듭나지 않은 사람이에요. Этот человек не родился свыше. 누구든지 복음을 듣고 처음에는 다 기뻐하고 다 좋아해요. Ну да, всякий, услышавший радостную, благую весть, он действительно радуется всему. 그것이 좋은 땅, 좋은 마음의 복음이 뿌려졌다는 뜻은 아니에요. Но это не означает, что семя еще упало на добрую почву. 시간이 지나가면 Нужно пройти, чтобы время прошло. 진실은 드러나게 돼 Вот 있어요. тогда будет ясно все видно. 어려움이 생기면 Как только возникает 그 трудности, 사람의 진짜 마음이 드러나게 돼 있는 вот тогда 겁니다. то, что у него в сердце, четко будет видно. 우리는 더러운 거를 밟을 수도 있고 넘어질 수도 Мы 있어요. можем наступать на что-то грязное, можем и упасть из-за 그런데 그 этого. 가운데서 살지는 뒹굴면서 살지는 않아요. Но там 그리스도인은. вот так куркаться среди этой грязи и оставаться христиане не будут долго. 베드로 후서 2장 2 Петра, 2 глава. 2장 20절에서 22절입니다. 베드로 후서 2장 20절에서 22절. 2 Петра, 2 глава, стихи 20 и до конца. Страница 179. 20 예, 20절부터. 20 стиха и до конца. «Ибо если, избегнув скверн мира через познание Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа, опять запутываются в них и побеждаются ими, то последний бывает для таковых хуже первого. Лучше бы им не познать пути правды, нежели познав, возвратиться назад от преданной им святой заповеди. Но с ними случается по верной пословице: пес возвращается на свою блевотину, и вымытая свинья идет валяться в грязи». 자, 여기 20절에 보면은 В 20 стихе написано: 저희가 우리 주 되신 구주 예수 그리스도를 알므로 «Через познание Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа». 여기 안다 그랬을 때 Познали, когда здесь 여기 сказано. 안다는 말은 믿는다는 말이 아니에요. Познание, это еще не означает, что он уверовал. 문맥으로 봐서 По контексту видно. 지식으로 알고 있다 그 말이에요. Имеется в виду, у него знаний только, 아직 поэтому 구원을 есть. 안 받았어요. Но еще не получил спасения. 그래서 잠시 세상의 더러운 것에서 구별이 됐어요. И вот просто на некоторое время вот от скверно отделился от этого мира, 그런데 다시 그 중에 얽매여 버려요. но опять запутывается в них, 원래대로 돌아가 버리는 거 있잖아요. возвращается на свое первоначальное состояние. 그러면 나중 형편이 더 심해질 Когда 것이다. последний бывает для такого хуже первого. 자, 여기 그래서 21절에 Поэтому в 21 стихе 의의 도를 안 후에 лучше бы им не познать 자, пути 의의 도를 правды. 여기도 그냥 아는 거 지식이에요, 지식. Познать. Опять он только знает о путях правды. 복음의 진리를 알고 있는 겁니다. Он знает истину благой вести. Пока, 그런데 да? 이 사람이 어때요? 거룩한 명령을 저버려요.
Но этот человек оставляет святую заповедь. 내가 복음을 믿는다 그러는데 Он говорит, что я верую в благую весть. 그리고 잠시 하나님 뜻대로 사는 것 같은데 И кажется, что некоторое время он живет по воле Божьей. 결국은 하나님 말씀에 순종하지 않는 쪽의 인생을 살아가는 거예요. Но в итоге он живет так, что он не слушается Слова Божьего. 이 사람은 И тогда этот человек, 거기 속담이 나와 있죠. как пословице сказано, 개가 그 토하였던 것에 пес 돌아가고 возвращается на свою блевотину. 자, 개는 собак, 자기가 пес. 토한 것도 먹어요. Он ест даже вот свою блевотину, даже ест. он. 돼지를 씻겨놨더니 Свинью вымыли. 더러운 구덩이에 다시 누워서 뒹굴었고 Идет, 좋다고 валяться в 뒹구는 грязи 거예요. и радуется, да? 돼지하고 깨끗한 건 별로 안 То 어울리거든요. есть свинья и чистота что-то не соответствует. 그러니까 참 성도는 성경에 По Библии истинный святой верующий, 양이라고 돼 있어요. 양. он подобен овце. 여러분 양은요 Овцы ведь. 더러운 것에 딱 넘어지잖아요. Когда упадут в грязь, 그럼 벌떡 일어섭니다. он не будет валяться. тут 본성 же 자체가 встанет. 달라요. У него такая натура уже отличается. 그런데 개나 돼지는요 Но псы и свиньи 토하였던 곳에 들어가고 더러운 구덩이에 뒹굴어 버리는 возвращаются на 거예요. блевотины и валяются в грязи. 그러니까 뭐예요? 원래 То 개였는데 есть это говорит о том, что вначале был псом, 원래 돼지였는데 был свиньей также. 미안하지만 거듭나지 Извините. 않은 우리가 과거에 개고 돼지였어요. То есть мы, извините, если мы не родились кто-то свыше, да, то раньше мы были когда-то вот свиньями, подобны свиньям 근데 псам. 회개하고 복음을 믿어서 Но теперь мы покаялись, 하나님의 уверовали, 어린 양이 된 거예요. стали агнцами Божьими. 그래서 주님은 나의 목자 우리가 이렇게 부르는 И поэтому 거잖아요. говорит, что Господь пастырь мой. 그리고 양무리 속에 속했어요. И вот теперь мы находимся в стадии овец. 근데 시간 지나서 보니까 Но со временем посмотрели, 어이구 토한 것을 먹고 있고 что кто-то ест блевотину свою, 아이고, 더러운데 가가지고 막 뒹굴고 кто-то 있어요. валяется в грязи. 누구예요? Кто это люди? Те, которые 양인 척 했는데 делали вид, что они являются овцами. 개였던 거예요. Но 개, были на самом 돼지였던 деле 거예요. подобны псам, свиньям. 거듭나지 않은 사람인 겁니다. Это нерожденные свыше люди. 이런 사람 많아요. Много таких 아, людей. 그때 구원 받았다고 말했어요. Тогда он говорил, что он родился свыше. 근데 지금 세상에 있어요. А теперь он в миру живет там. 주님의 교회라든가 성도의 교제라든가 Вот эта церковь Божья или общение 이런 святых. 것에 관심도 없고 참여도 안 Да, 해요. ему уже не интересно, он не участвует в этом. 양인 것 같았는데 То есть 원래 개나 казался, 돼지였던 거예요, 그게. овцой, да, но на самом деле с самого начала относился к псам и свиньям. 양이라면은요 Если был бы овцой, 일어나게 돼 он 있고 бы встал бы, да? 그리고 세상에 가 있어도 И даже находясь в миру, 성령이 Дух Святой бы 양심의 가책과 갈등을 계속 через 주셔서 угрызение совести, да, без конца бы его бы 하나님 계신 곳으로 몰아가게 отправлял 돼 бы 있어요. его, чтобы 이게 он 성령의 отправлялся 역사예요. туда, где находится Бог. В этом действие Святого Духа. 어떤 사람이 구원을 받았다고 말하면서 끝내 교제 가운데에 들어오지 않는다. Если кто-то говорит, что он родился свыше, но так и не приходит на общение, церковь, 그건 거듭나지 않은 거예요. это не родился свыше. 양으로 바뀐 적이 없기 때문에 Если он не менялся на овцу, 이제 이런 현상이 и 나타나는 поэтому 거예요. вот это 그래서 происходит. 우리가 넘어질 수 있다니까요. То есть единственное, что да, мы можем 더러운 거 упасть, 밟을 수도 можем 있다니까요. наступать на всякую 근데 그 скверну. 가운데서 좋다고 아무 갈등도 없이 참 좋다 하고 살 수는 없어요. Но со спокойной совестью все нормально, мы не можем там находиться долго жить. 어떻게 하나님을 아는 백성이 각. 세상과 죄에 살면서 좋다고 살아가요? 각. 아무 문제가 없어요. 어떻게? Ждущий Бога народ, живя в этом мире, будет говорить, что все хорошо, никаких проблем нет. Как? 오히려 내가 모임에 안 가니까 더 좋대요. Говорит, что вот хорошо, наоборот, что я не хожу на собрание. 그게 뭐 하는 말이에요, Что 지금? он хочет тем самым сказать? 나는 어떤 사람입니다라고 고백하고 있는 Тем самым 거예요. он признается, какой он человек. Так. 자, 귀신 들린 사람이 Вот бесноватые люди. 마태복음 12장에 От Матфея 12 главе. 떠나갔어요. Отошел бес потом. 그러면은 집이 비었으니까 И поскольку дом пуст, 집이 깨끗하게 청소를 дом 했다면 чист, там убрано все, 그러면 새로운 주인이 들어와야 тогда 되는데 новый хозяин должен 안 войти 들어오는 туда. 거예요. А этот хозяин не входит. 나중에 어때요? И 악한 когда 귀신 что? 7을 Этот 데리고 와가지고 бес 더 악해졌다 еще 그랬잖아. 7 злейших бесов придет и будет хуже. 그러니까 청소하면 뭐예요? Что 내가 толку 회개한다고 말하면 от 못해요. уборки? Что толку, что я сказал, что я 예수 покаялся? 그리스도를 주님으로 구세주로 받아들이지 않으면은 Если я не приму Иисуса как моего Спасителя Христа, 여전히 빈집이니까 все так же будет пуст мой дом. 도둑이 И 얼마든지 сколько угодно вор будет заходить, 훔쳐가고 핥을 수 있는 거예요. красть. 그래서 하나님의 백성은 깨끗한 것이 특징입니다. Поэтому особенность Божьего народа, он чист. 자, 그다음에 다니엘서 12장 3절. Возвращаемся к 12 главе Даниила, 3 стих.
12 глава, 3 стих, Даниил. «И разумные будут сиять, как светило на тверди, и обратившие многих к правде, как звезды, вовеки навсегда». 자, 하나님을 아는 백성의 네 번째 특징은요, 사람을 주님께로 인도하는 거예요. Четвертая особенность чтущего Бога народа, он будет приводить людей к Богу. 자, 그래서 여기 많은 사람을 옳은 대로 돌아오게 하는 자라 그랬고, И обратившие многих к правде написано, да? 별과 같이 영원히 Как 비추리라. звезды вовеки навсегда будут сиять. 세상에서는 꽃이 아름답다고 하는데 Вот в мире мы говорим, что цветы прекрасны, 꽃보다 아름다운 게 별이거든요. но прекраснее, чем цветы, это звезды. 거듭난 사람은 Потому что родившийся свыше, 하늘의 별과 같이 영원히 빛날 он 것이다. будет подобен звездам на небе, будет сиять вечно. 우리 거듭났다면 우리는 별이에요, 별. Если мы родились свыше, мы звезды уже. 땅에서는 꽃이 아름다울지 На 몰라도요, земле- 하늘에서는 별이 가장 아름다운 거예요. Цветы могут быть красивыми, но на небе звезды являются самыми красивыми. 그래서 별과 같이 영원히 빛날 것이다. И будет вечно вовеки, как звезды сиять навсегда. 시편 88편 В 88-м псалме, 88편 38절입니다. 38 стихе, Псалом 88, стих 38. 88편 88 Псалом, стих 38 38, страница 611, читаем 38 стих. «Вовек будет тверд, как луна, и верный свидетель на небесах». 궁창에는 확실한 증인 달이 있다고 돼 있어요. Вот на тверди, да, есть четкий свидетель – это луна. 자, 하늘에는 달이 증인이다 그랬거든요. Написано, что вот на небе свидетелем является луна. 요 달이 마치 그리스도인과 같은 거예요. И вот луна как раз подобен христианину. 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 증인이 되리라고 Вы 얘기했잖아요. примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый, будете мне свидетелями, написано. 구약 да? 시대에는 이스라엘 백성들이 하나님의 증인이었어요. В ветхозаветное время израильский народ был свидетелем Божьим. 신약 시대에는 А в новозаветное время 그리스도인들이 예수 그리스도의 증인입니다. христиане являются свидетелями Иисуса Христа. 밤에 Ночью 태양이 있다는 것을 증거하는 거예요. свидетельствует, эта луна свидетельствует, что есть солнце. 달빛이 있잖아요. 달빛이 Вот есть 비추잖아요. лунный свет, 이 да? 달빛이 어디서 난 거예요? Свет сияет. Откуда этот свет берется? 태양빛이 비춰가지고 Когда вот 지구에 светит солнечный 달빛을 비추는 свет, и 거잖아요. потом отражает этот свет на землю. 그래서 Луна, да? 달이 하늘에 있는 증인이다 И 그랬어요. поэтому сказано, что Луна является верным свидетелем на небесах Солнца. 마찬가지로 거듭난 사람은 이 땅에서 달과 같은 증인으로 있다 그 말이에요. То же самое, рожденный свыше человек живет на этой земле, вот как Луна, он свидетельствует. 그래서 증인의 역할을 제대로 하려면 И чтобы действительно выполнить роль свидетеля, как 달이 하는 следует, 것하고 똑같은 역할이 필요해요. он должен такую же роль сыграть, как Луна играет роль. 달이 지구에 비추려면은요, Вот чтобы Луна, да, светила, подавала свет на Землю, 지구와 일정한 거리를 유지해야 돼요. он должен поддерживать определенное расстояние с Землей. 그래야지 태양빛을 반사할 수가 И 있어요. тогда он сможет, да, вот это рассеивать солнечный свет, отражать. 이스라엘 백성들이 Израильский народ, 구별되지 않고 우상과 타협을 했잖아요. вот когда не отделился, да, он пошел на компромисс с этими идолами, 주변 민족들하고 섞여서 혼잡하게 살았잖아요. смешался с окружающими народами и жил с этим 그러니까 народом. 하나님을 증거하지 못한 И 거예요. поэтому они не смогли свидетельствовать о Боге. 거듭난 사람이 А рожденные свыше люди, 세상과 구별되지 않고서 вот когда не отделятся от мира, 증인의 역할은 할 수 없어요. не смогут быть свидетелями так. 이 사실을 분명하게 알아야 Нужно 됩니다. четко знать об этом факте. 우리가 세상에 살지만 Мы живем в этом мире, 우리는 세상에 속한 자가 но 아니에요. мы же не принадлежим этому 우리의 миру. 시민권이 하늘에 있어요. 하늘에. Наше жительство на небесах. 우리는 하늘의 백성, 하나님의 백성이거든요. Мы народ Божий. 불가피하게 땅에서 얼마간 살지만 Просто неизбежно, по некоторое время живем на этой земле, 세상과 짝에서 살 수가 없는 но не 거예요. можем, взявшись за руки, с этим миром жить. 생각하는 것이 У 다르고 нас мы мыслим по-другому. 살아가는 모습도 У 완전히 нас 다르거든요. образ жизни совершенно другой. 그래서 우리는 다른 사람들이 봤을 때 뭔가 다른 사람이에요. И вот в глазах 자신들과. других людей они видят, что мы чем-то отличаемся от них, так ведь? 왜? 세상의 почему? 거짓된 거짓에 함께 동참하지도 않고 Потому что мы не соучаствуем в этим всякой лживому в этом 불법에 мире, 같이 참여하지도 않고 не соучаствуем в их беззакониях мирских. 그러니까 поэтому 미움받게 돼 있어요. Они нас ненавидят, это точно. 형제님 한 분이 Один брат 아유 говорит,
내가 운전을 하는데 Вот я когда 회사에서 являюсь водителем компании одной, 다른 사람들이 기름값을 자꾸 이제 사장에게 속인다는 거예요. и говорят, многие люди вот обманывают еще цены бензина вот своему 근데 начальнику. 자기는 그리스도인이니까 А 그 он-то 속일 수가 христианин, он не 없잖아요. хочет идти на такой обман. 그러니까 어떤 일을 하든지 간에 그 주인 속이고 자기 주머니에 넣을 수 있는 방법들은 다 있잖아요. 그죠? То есть во всем деле, да, вот в любой компании, наверное, есть такие дела, когда вот через что-то можно обмануть своего начальника, представить другой счет. 근데 так? 이 양반이 자기 주머니에다가 그 잘못된 돈을 안 집어넣는 Но 거예요. этот человек не хочет идти на обман, не хочет какую-то прибыль себе обманным путем взятый, класть в 다른 карман. 사람들이 좋아하겠어요, И 싫어하겠어요? поэтому другие окружающие его сослуживцы будут любить его или нет? 미움받는 거예요, Нет, он 미움받는 является 거. объектом ненависти, не любви их. Так? 내가 끝내 이 일을 못 하겠는데 어떡하죠? Вот что же делать? До конца-то я не смогу уже работать на этой работе. 어떻게 할까요? Что делать тогда? 그러면 똑같이 주머니에다가 몰래 집어넣을까요? Также 기름값 속여가면서? участвовать в этом как бы беззаконии, когда также вот обманывая на чеках и деньги класть себе в карман. 미움을 받을지라도, Но даже если тебя будут ненавидеть, 쫓겨날지라도 тебя выгонят с работы. 우리가 그런 부정한 일을 할 수는 Но 없습니다. тем не менее, мы не можем быть соучастниками вот этих нечистых дел. 지금까지 잘하셨습니다. И до сих пор вы хорошо поступали. 앞으로도 꼭 미움받아도 И в 그렇게 하셔요. будущем, невзирая на то, что будут вас ненавидеть, так и поступайте. 이게 맞죠? Это же правильно. 쫓겨나면은요. А если выгонят? 주님이 다른 길로 인도해 Ну, Господь 주시겠지요. поведет ее, усмотрит, поведет 더 나은 길로 по-другому. 인도해 А 주시겠지요. может быть, лучше путь 아, 그거 будет. 믿어야지요. Надо 하나님 верить в 뜻대로 это. 살다가 받는 어려움인데 Это же по воле Божией вот эта трудность возникает. 우리는 И 이 땅의 증인이에요. 증인. Мы свидетели на этой земле. 하나님을 증거하는 Мы 백성이라고요. народ, свидетельствующий о Боге, о Христе. 정직하게 살아야 되는 거 Мы 맞잖아요. должны действительно жить, да, вот не порочись. 거짓말하면 안 되잖아요. Нельзя обманывать. 불법하면 안 되잖아요. Совершать беззаконие нельзя. 그런 것들이 우리 삶의 모습인 것입니다. Это образ жизни наш. 그렇게 살지 않으면서 А когда не живет так, 적당히 타협해 가면서 살면서 когда идет на компромиссы, живет, 나는 하나님을 믿어요. 그런 얘기 하지 и 마세요. тогда не говорите, пожалуйста, что вы веруете в Бога. 우리가요, 그리스도인이 정직하게 살려고 하면 할수록요, 사는 것이 어려워지는 게 맞아요. Это верно, что чем больше будет христианин стараться жить честно, тогда больше будет трудностей. 그래서 세상에서 구별돼야 되는 И 겁니다. поэтому нужно просто отделиться от этого мира. 그렇지만은 관심을 가져야 돼요. Тем не менее, все равно не нужно быть 달이 지구 равнодушным. 주위를 돌지만은요, 떠나버리진 않잖아요. Вот Луна, да, она вертится вокруг Земли, да, но она же не оставляет свою позицию. 항상 지구 주위를 돌면서 빛을 Она 비추는 всегда 거예요. находится рядом с Землей и светит, излучает 세상과 свет. 구별되는 동시에 이웃 사람들에게 관심을 기울여야 되는 거예요. Вот когда мы отделяемся от этого мира, тем не менее, мы должны быть неравнодушным к этим ближним 이웃을 нашим. 사랑하라는 주님의 말씀이 있고 Вот есть слово Господа, которое говорит, любите, возлюбите ближнего. 너희는 세상의 빛이라고 주님이 И 말씀하셨잖아요. Господь же сказал, вы свет этому миру. 할 수만 있다면 적극적으로 선한 행동을 하고 살아야 되는 И по 겁니다. возможности мы должны жить активно, совершая добро людям. 그 다음에 태양 빛을 받아서 지구에 비춰야 되는 И вот 거잖아요. Луна должна принять свет от Солнца, а потом светить на Землю. 교회가 주님의 빛을 받는 장소예요. И церковь – это место, которое принимает свет от Господа. 달의 역할을 하고 있는 Она 겁니다. играет роль Луны. 세상에 여러 종류 교회가 있어요. В нашем мире сколько всяких разных церквей, конфессий. 빌라델피아 교회, Вот взять если Филадельскую 아주 작은 교회인데 церковь Филадельфии, маленькая церковь 근데 была, 힘있게 복음 да? Но она 전파했잖아요. силой благовествовала. 서머나 교회, Смирнская церковь. 박해받는 교회였어요. Церковь была в гонении. 그런데 끊임없이 고난 받으면서도 복음을 Но 증거했잖아요. невзирая на то, что без конца находилась в этой стеснении, они проповедовали. 달이 온 달도 있고 반 달도 있고 Луна 초승달도 бывает, 있고. полная луна, молодой 근데 месяц. 빌라델피아 교회라든가 뭐 서머나 교회 같은 거는 완전히 둥근 달이에요. 그냥 온전하게 Новолуние, да, 빛을 но если 비추는. взять вот Филадельфийскую церковь, Смирская, это представляла полную луну. как раз. 세상은 그리스도를 보지 못하지만은 Этот мир не может увидеть Христа, 교회는 그리스도를 봅니다. а церковь видит Иисуса Христа. 교회는 밤처럼 어두운 세상에 달처럼 빛을 반사해야 되는 То 거예요. есть церковь должна, вот как луна излучает свет, тоже должна излучать в этом темном мире. 그것이 우리 몫인 Это 겁니다. наша участь. 자,
그래서 наша обязанность. 우리가 빛을 비출 때에 И когда мы будем светить светом, 그렇게 우리가 구별되게 깨끗하게 вот 살아가면은요, когда будем, отделившись, жить в чистоте, 사람들에게 말할 수 있어요. тогда людям сможем сказать уже, 와 보라. придите, 왜 내가 посмотрите. 그렇게 사는지 와 보라. Придите, 말씀을 посмотрите. 들어보라고 얘기할 수 То есть 있어요. можем сказать, придите, послушайте слово, почему я так живу. 아담이 범죄한 다음에 После согрешения Адама, 하나님이 첫 번째로 하신 말씀, первое слово, которое Бог сказал уже, 아담아 네가 어디 있느냐? Адам, где ты? 하나님은 사람들에게 네가 지금 어디 있느냐고 묻거든요. И Бог спрашивает сейчас людей, ты где сейчас находишься? 하나님이 마지막으로 하시는 말씀 성경에서 И Библия, последние слова Бога, 오랍니다. 오라. Придите. 요한계시록 22장 17절에 в 22 главе Откровения, 17 누구든지 стихе, 나오라고 돼 있어요. всякий, придите, написано. 그래서 세상에는요. Приди. 들어오지 말라고 하는 곳이 많아요. А в этом мире очень много запрещенных мест, да? 금지하는 곳이 많잖아요. Куда нельзя попасть. 문마다 아흐 하나가 있어가지고 건물 하나 들어가는 것도 Вот же 쉽지 в каждой 않잖아요. двери стоит охрана, невозможно войти в любое здание. 뭐 파스포르트 보자 Паспорт 그러고 뭐 требует 메모하고 뭐 하여튼 뭐 들어가는데 그렇게 Что-то 복잡하는지. записывает, что так сложно войти-то в любое здание. 근데요 하나님께로 가는 길은 그렇지 Но 않아요. путь к Господу не такой. 문을 활짝 열어놓고 Когда Господь полностью открывает двери, 누구든지 원하는 사람은 들어오라고 чтобы 얘기하고 있어요. всякий, 누구든지. кто хочет, пришел. 아무런 차별이 없는 거예요. Без всякого различия Он 수고하고 приглашает 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. трудящиеся и обремененные. Придите все ко мне, 내가 너희를 쉬게 하리라. и я облегчу вас. 수고하고 무거운 짐 중에서 제일 무거운 게 뭐예요? Самый тяжкий груз, который есть у трудящихся, какой это груз? 죄의 짐이잖아요. 죄의 Это 짐. груз греха же. 내게로 오라 그랬어요. Иисус 내게로 говорит, 오라. придите ко мне. 자, 교회도 마찬가지로 초청하는 거예요. И церковь то же самое, она приглашает. 세상에 착한 사람을 부르는 게 아니고요. Она приглашает неправедных людей из этого мира. 세상에 죄인들을 부르는 Он 거예요. грешников этого мира 그리고 призывает. 세상에 죄인 아닌 사람이 어디가 А в 있어요? этом мире кто находит, кто праведный, кто не грешный. 그래서 우리가 복음을 들었다면 Если мы услышали сами благую весть, 당연히 오라고 말해야 되는 거예요. естественно, должны говорить, придите. 사마리아 여인이 우물가에서 예수님 만났잖아요. Как самарянка встретила у колодца с Иисусом. 물동이 버려두고 하나 달려가가지고 와 보라 내가 메시아를 만났다. Водонос и побежала в город и сказала, придите, посмотрите, не Мессию ли я встретила. 하나님 초청의 대상은요 차별이 없어요. 누구든지 오라고 То есть 합니다. Бог 누구든지. приглашает всех, нет никакого различия, любой, чтобы пришел. 영원한 생명을 주시되 값없이 주는 И 거예요. Он дает жизнь вечную, да еще даром дает. 우리에게 무엇을 하라는 게 Он 아니에요. не требует от нас что-то делать. 그냥 값없이 와서 Просто 듣고 придите, 받아들이라는 얘기거든요. даром послушайте и примите. 그래서 구원도 값없이 받는 거고 Спасение даром получаем. 천국도 값없이 가는 И 거고 в Царство Небесное идем. 영생도 값없이 얻는 И 거예요. жизнь вечную получаем даром. 오해하지 Но 마세요. только тут не заблуждайтесь. 비스플라트너. Вот что бесплатно. 왜 이 비스플라트너는 말이요? Вот почему это слово бесплатно? 성경에서 나롬이라고 돼 В 있잖아요. Библии написано, что даром 왜 дается. 근데 Да? А 비스플라트너일까요? почему это бесплатно дается все? 세상에 있는 무엇으로도 그 값어치를 매길 수가 없어요. Это говорит о том, что ничем в этом мире ты не сможешь заплатить за все 그것이 это. 값없이 비스플라트너라는 말이에요. Вот что означает даром 세상의 бесплатно. 모든 돈을 다 줘도 Даже все деньги этого мира вам дадут. 구원도 천국도 영생도 못 사요. Но и спасение, и жизнь вечную, Царство Небесное вы не сможете купить за эти деньги. 하나님을 아는 백성들이 그러한 큰 은혜를 얻었기 И 때문에 чтущий Бога народ, да, имеет вот такую огромную благодать. 하나님을 더욱더 성경을 통해서 알아가게 되면은 И чем больше будет познавать Бога через 더욱 Библию, 힘있게 더욱 담대하게 복음을 말하는 и 겁니다. они усилятся и будут действовать, еще с дерзновением будут говорить о благой вести. 자, 그래서 어떻게 하면은 하나님의 백성의 네 가지 특징을 가질 수가 있느냐? Как можно иметь вот эти 4 качества, присущие людям Божьим? 용맹하고 Это должен быть бесстрашным, 깨끗하고 чистым, 겸손하고 смирение быть, 사람들을 하나님께로 인도하고 и людей приводить к Богу. 첫 번째가 물론 거듭나야 되는 거죠. Но в первую очередь человек должен родиться свыше. 거듭나면 당연히 그런 성품을 갖게 돼 Если 있어요. родиться свыше, естественно, будет иметь вышеупомянутые качества. 그리고 이런 네 가지 성품을 받는 기초가 뭐냐? И на основе чего он будет иметь эти качества? 하나님을 아는 백성이라 На 그랬거든. знании Бога.
Человек, который имеет видение о 그 Боге. 하나님을 더 알아가는 거예요. Чем больше будем познавать Бога, 그래서 먼저 하나님을 더 알아가고 сначала будем стараться познавать Бога прежде всего, 동시에 и в то же время, 알아가면서 이웃에게 하나님을 알도록 돕는 거예요. познавая, помогать будем ближним своим, чтобы они также познали Бога. 이것이 하나님을 아는 백성입니다. Вот-то такой народ, чтущий Бога. 여러분 성경에는 찌뚜시 이렇게 돼 У нас на 있잖아요. русском написано «чтущие Бога». 원어 성경에는 В оригинале написано «знающие Бога». 아는입니다. Знающие Бога. 그래서 물론 알기 때문에 당연히 올바로 하니까 경외하는 거 Ну, 맞아요. естественно, это верно, поскольку правильно знает, он будет чтить Бога. 어떻게 번역하든지 간에 Ну, независимо от того, как тут 우리는 переведено, 구원 받은 다음에도 더 하나님에 대해서 알아가야 되는 после 겁니다. спасения мы должны еще больше познавать Бога. 그래야 Стремиться. 담대하게 살 수 있고 И тогда будем жить в дерзновении, 우리 주변의 사람들을요 하나님께로 인도할 수 있는 и 겁니다. окружающих людей мы сможем привести к Богу. 예, Давайте 기도하겠습니다. завершим молитвой. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 성경을 통해서 더욱더 하나님과 하나님의 뜻을 알도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы через Библию мы еще больше познавали Тебя, Бог. 오직 주님의 영광을 드러내도록 И 도와주시옵고 также помоги, Господь, чтобы мы только являли славу Твою. 복음을 증거하는 삶을 살아가도록 일깨워 И дай 주시옵소서. нам бодрствовать, чтобы мы жили все же благовествуя Тебе. 이 교회를 통해서 더 많은 사람이 구원 얻도록 은혜 베풀어 И, 주시옵소서. Господь, дай Твоей милости и благодати этой церкви, чтобы через эту церковь все больше прилагалось спасаемых людей. 오직 주님의 영광을 위해서 살아가도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, чтобы жили только для славы Твоей. 우리를 구속하시고 부활하신 Во 주 имя 예수님 이름으로 기도드립니다. Искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа, возносим эту молитву.